기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Отец Небесный, благодарим Тебя. 저희들 구속하시고 주님의 교회 가운데 참여케 하심을 Мы 감사합니다. благодарим, Господь, что Ты искупил нас и сделал нас причастниками Церкви Твоей. 항상 주님의 말씀을 따라서 살아가도록 인도하시고 일깨워 주시옵소서. Господи, веди нас всегда и дай нам пробудиться, чтобы мы всегда жили, исследуя, будучи послушаний Слову Твоему Божьему. 또한 오늘도 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Спасибо Тебе, Господь, что дал нам всем возможность сегодня собраться здесь в одном месте. 주님이 함께 하셔서 저희에게 필요한 말씀으로 교훈받도록 역사하여 주시옵소서. Господь, пребывай вместе, действуй так, чтобы мы научались через Слово Твое Божие. 어떠한 거짓된 가르침도 우리 안에 들어오지 아니하도록 보호하여 И также храни нас 주시옵소서. всегда, чтобы никакое ложное учение не могло войти сюда. 주님 다시 오신다는 약속 잊지 않고 오직 복음과 주님의 영광을 위해서 살아가도록 은혜 베풀어 И дай Твою 주시옵소서. благодать, чтобы мы жили только ради благовестия, ради Твоей, благодарить всегда за Твою благодать, чтобы всегда помнили о том, что Ты, Господь, придешь во второй раз. 이 시간 주 성령께서 주장하여 И 주시옵소서. в этот час Духом Святым веди нас. 주 예수 Во 그리스도의 имя 이름으로 Господа Иисуса 기도드립니다. Христа возносим эту молитву. Аминь. 이제 고린도전서 10장으로 넘어가겠습니다. Переходим к 10 главе 1 Коринфянам. Глава 10. 고린도전서 10장 1절부터 Читаем с 1 стиха 1절부터 13절까지인데요. по 13 стихи будем читать. 1절부터 С 1 по 13절까지 13. 우리 단일 형제님 좀 읽는 거 인도 좀 Попросим 부탁합니다. брата Даниила начинать, мы следуем за ним. Братья, в неведении, что отцы наши все были под облаком, и все прошли сквозь море, и все крестились в Моисея в облаке и в море, и все ели одну и ту же духовную пищу, и все пили одно и то же духовное питье, ибо пили из духовного последующего камня. Камень же был Христос. Но не о многих из них благоволил Бог, ибо они поражены были в пустыне. А это были образы для нас, чтобы мы не были похотливы на злое, как они были похотливы. Не будьте также идолопоклонниками, как некоторые из них, о которых написано: народ сел есть и пить и стал играть. Не станем блудодействовать, как некоторые из них блудодействовали, и в один день погибло их 23 тысячи. Не станем искушать Христа, как некоторые из них искушали и погибли от змей. Не ропщите, как некоторые из них роптали и погибли от истребителя. Все это происходило с ними как образ, описано в наставлении нам, достигшим последних веков. Посему, кто думает, что он стоит, берегись, чтобы не упасть. Вас постигло искушение не иное, как человеческое, и верен Бог, который не попустит вам быть искушаемым сверх сил, но при искушении даст и облегчение, так, чтобы вы могли перенести. 여기 고린도전서 10장에서는 우리가 많은 교훈을 얻을 수가 있습니다. Читая 10 главу 1 Коринфянам, мы много можем чему научиться здесь, извлечь уроки. 첫 번째로 우리가 성경을 공부할 때 주의해야 될 사항이 있습니다. Вот есть первый аспект, да, на что мы должны всегда обращать внимание при изучении Писания. 10장 1절부터 13절까지 우리가 읽었던 이 내용은 Вот если взять содержание, которое мы прочитали с 1 по 13 стихи, 이제 모세오경에 기록된 내용을 바탕으로 하고 있는 거 맞죠? это верно, да, что это содержание стоит на основе Пятикнижия Моисеева. 어쩌면 우리에게 매우 익숙한 내용일 수 Может быть, 있습니다. это содержание дано очень уже привычно, знакомое нам, 근데요, но 바로 1절로 들어가가지고 тут же, читая первый стих, 뭐 바다 아래로 지나갔고 뭐 이런 거 쭉 연구할 수는 있는데 конечно, здесь все можно перечислять, что да, они были под облаком, прошли сквозь море, крестились. 그 전에 우리가 파악을 해야 될 게 있어요. Но есть то, что до этого мы должны охватить. 성경을 읽거나 공부하는 사람들이 이 부분을
그 간과 가볍게 그 Вот 생각지도 те, которые, да, 못합니다. изучают 그런 경우가 Библию 많아요. или сами читают Библию, вот часто они пропускают вот это, 그러니까 упускают вот этот момент. 성경의 구체적인 내용들은 다 알고 있는데 То есть конкретно знают все детали, да, из Библии хорошо знают, 왜 이 말을 하고 있는지를 а 몰라요. вот не знают, почему вот Господь говорит вот эти слова, то есть, да, через Павла. 자, 우리가 지금 읽었던 내용은 다 거의 다 아는 내용일 То есть 거예요. содержание мы прекрасно почти все знаем, да, о чем тут говорится. 근데 왜 갑자기 지금 вот 이스라엘 отчего 얘기가 же 나오는 거예요? Внезапно тут речь пошла об Израиле. 이걸 파악을 못하면 Если мы вот это не охватим, 구체적인 거를 다 자세하게 알더라도 зная прекрасно все детали конкретные, да, 가장 중요한 걸 모르게 돼요. мы не будем знать самого важного. 그러니까 항상 어떤 본문을 읽을 때나 Поэтому 어떤 구절을 всегда, 읽을 когда 때 читаете какой-то текст основной, да, либо стихи, 먼저 파악해야 될 것이 있어요. прежде всего, что вы должны охватить для себя, знать. 이것이 지금 고린도 전서 쭉 얘기해온 것 가운데서 지금 무엇 때문에 이 얘기를 하고 Вот из 있는가? всего содержания 1 Коринфянам, вот для чего вдруг, да, речь пошла вот об этом? 바울이 Для чего? 편지를 쓰면서 То есть, когда Павел писал послание, 어떤 논리 가운데 지금 이 얘기를 하고 있냐 그 말이에요. вот какую логику он преследовал, заговорив вдруг об этом? 왜 이 얘기가 갑자기 Почему 나왔을까요? внезапно вдруг об этом 왜 заговорил? 갑자기 이스라엘 얘기가 나오는 Почему 거예요? внезапно вдруг стал заговаривать, то есть говорить об Израиле? 혹시 생각해 보셨어요? Может быть, кто-то задумывался до этого? 미리 안 읽어 오셨는지 Не 모르겠는데 знаю, может быть, вы заранее прочитали. 자, 성경을 볼 때 제가 말한 이 지점에 주의하시기 바랍니다. То есть, когда говорю, вот в связи с этим давайте будем обращать внимание последующим. 그러니까 이런 생각을 안 하면 Если мы не будем так задумываться, 성경에 думать, 기록된 거를 자세히 알아도 будете все прекрасно знать, все детали написаны в Библии, 무슨 맥락에서 이 얘기를 하는지를 но в 모르게 될 какой 거예요. связке, в каком тексте вдруг речь об этом идет, вы не будете знать об этом. 제가 가끔 책을 읽는 방법, Вот иногда я говорю, как нужно читать книги, да, 가끔 способом чтения. 표현해요. Иногда так говорил. 나무는 보고 Вы видите дерево, 숲은 보지 못해요. а лес не видите, да? А леса не видите. 바로 숲에 들어가 가지고 나무에 대해서만 잔뜩 То 연구하는. есть вы входите в этот лес, много что говорите о каком-то дереве. 그것이 이제 우리 제가 보통 И обычно. 러시아에서 만난 분들의 그 Вот это 보편적인 обязанность. 특징, 모두가 그렇다는 건 아닌데 Я не говорю, что 일반적인 все, 특징 да? 같아요. Но это как бы универсальная особенность вот россиян, как они читают. 깊이 생각하고 깊이 공부하기를 원하는 어떤 의지가 있기 때문에 그렇게 하는 Да, я понимаю, 거거든요. да, у вас почему так поступает, потому что есть желание где-то глубоко куда-то зайти, да, глубоко изучать что-то из-за этого, может быть. 자, 숲만 보고 Но, или видя только лес, 나무는 안 들여다봐도 문제예요. а не видя дерево, да, тоже проблема. 그래서 성경을 읽을 때는요. Поэтому, когда читаете Библию, 다른 책을 읽을 때도 либо читая 마찬가지예요. любую литературу, то же самое. 숲을 전체적으로 보고 나서 Вот после того, увидев весь лес сначала, 그 да, 다음에 나무들을 하나씩 а потом 들여다보는 уже 것이 по 문제예요. одному дереву заглядываете, да? 이해되셨죠? Понятно, да? 저도 Я тоже вот, 붉은 광장에 이제 손님들이 오면 붉은 광장을 나가요. обычно гости приезжают, да, я веду их на Красную площадь. 그럼 관광객들은 뭘 원하겠어요? А вот туристы что хотят обычно? 그 안에 들어가면 크레물리 안에 뭐가 있을까? Вот если войдут в эту Красную площадь, Кремль, что там находится? 근데 저는요. А я, например, 안내하는 제 입장에서는 вот я с точки зрения, с положения гида, 특별한 경우가 아니면 대부분 이렇게 합니다. крайних случаев, кроме крайних случаев, я обычно так поступаю. 일단 들어가는데 돈이 들잖아요. Во-первых, чтобы там войти в Кремль, да, то увидеть вот эти все, что там эти вот 첫 번째. соборы, во-первых, 그다음에 нужно платить кассу, 그리고 правильно? 제 자신도 Да я сам, 들어가서 보기보다는 그냥 밖에서 чем зайти и 붉은 смотреть, 광장에서 이건 뭐고 하고 쓱 끝나버려요. почитать, да, просто рассказать, вот это, общее что-то скажу, и на этом все. 붉은 광장에 서면은 모스크바의 주요한 것들 동서남북으로 다 있잖아요. Потому что, когда ты стоишь на Красной площади, ты можешь как бы все рассказать, что там на севере, на 그래서 юге от Москвы, 제가 안내했을 в 때는 Москве.
크레물리 안까지 들어간 사람 거의 없을 거예요. Поэтому кто со мной оказывается на Красной площади, вряд ли кто-то да, побывал там, чтобы музей Кремля там еще смотрел. 그러니까요. 그 사람들이 Поэтому... 그 사람들이 한국에 가가지고 И вот они, приехав в Корею, что 붉은 скажут? 광장이 어떻느냐고 크레물리는 또 어떻느냐고 그러면은요. Когда спрашиваешь, как там Красная площадь выглядит, как там музей Кремля, Кремль, 뭐라고 얘기하겠어? обычно что они скажут? 어이, 멋지더라. Да прекрасно там Ой, все, 굉장히 멋지더라. красиво так все. 더 이상 할 말 А 없어요. больше нечего им 안에 сказать. 들어가서 뭘 봤어야 Потому что 말이죠. они не входили в этот, не осматривали музей Кремля. 그것이 뭐냐면 숨만 보는 거. Это говорит о том, что только лес увидели. 진짜 러시아를 알려면 А чтобы по-настоящему узнать Россию, 들어가서 하나하나씩 нужно 봐야죠. входить, осматривать каждый все 박물관도 детально, 가보고 в 뭐 музее 다 побывать, все. 우리가 성경을 그렇게 보는 거예요. Вот мы также читаем 자, Библию. 여기 보세요. Вот здесь смотрите. 왜 갑자기 이스라엘 얘기가 나왔을까? Почему вдруг речь пошла об Израиле? 자, 앞쪽에 무슨 얘기하고 있어요? До этого о чем 그러니까 шла 무슨 речь? 얘기를 해왔는가를 살펴봐요. Сначала посмотрите, о чем до этого шла речь. 그러니까 멀리 갈 필요도 Далеко не 없어요. надо идти. 앞쪽에 무슨 얘기가 До 있냐면 этого, в 9 главе о чем шла речь? 이기기를 다투는 자마다 모든 일에 절제한다 그랬죠. Вы там помните, все подвижники воздерживаются от всего, в 25 стихе. 그러니까 поэтому- 신앙생활을 잘 하려는 사람은 И человек, который хочет преуспевать в духовной жизни своей, 절제해야 된다는 얘기라고 있는 거예요. 절제. он понимает, что нужно воздерживаться. 그래서 절제를 잘하기 위해서는 А чтобы преуспеть в воздержании, 그런 그 여기 보면은 как мы тут читаем, 목표와 목적과 방향이 또렷해야 된다. 지금 четко 이렇게 должен 얘기해요. представлять, да, какова цель, да, и направление. Вот у него должно быть все это четко. 방향과 목표가 또렷한 사람이 절제의 가능성이 큰 거예요. То есть человек, у которого, значит, цель и направление четкие и ясные, да, большая вероятность того, что он преуспеет в воздержании. 올림픽에 나가서 금메달을 따서 내가 국가의 영웅이 되고 싶어요. Вот я хочу участвовать в Олимпийских играх, получить золотую медаль и стать героем данной страны. 어떻게 해야 돼요? И для этого что я делаю? 자기 할 일 다 하고 Вот все, что хочу делать, я делаю. 친구도 С 만나고 друзьями встречаюсь, 술도 먹고 попиваю, 재밌는 일에도 참여하고 участвую в каких-то интересных делах во всех. 할 거 다 하고 Ну, все, что нужно, я делаю для себя. 그렇게 하고 금메달 딴 사람 А 봤습니까? потом кто-то получает золотую медаль, да? Вы видели таких людей? 없어요. Нет, таких людей нет. 절제했어요. Да все 절제. воздерживались. 왜? Почему? Для 목적이 чего? 뚜렷하기 Потому что 때문에. у них была ясная цель. 목적이 뚜렷하지 У 않으면 кого нет этой ясной цели, 절제는 불가능해요. то есть это воздержание это невозможно. 그래서 방향과 그러니까 절제를 하기 위해서는 방향과 목표가 뚜렷해야 된다. Поэтому, чтобы, значит, воздерживаться, ты должен иметь четкую цель, да, четкое направление. 그러니까 하나님께 영광을 받으려면 А чтобы получить славу от Бога, 똑같아요. то же самое. 목표를 뚜렷이 하는 거예요. То есть у тебя должна быть ясная, четкая цель, 나는 하나님의 나라를 위해서 존재한다. что я существую для Царствия Божьего. 그래서 그 나라를 위해서 나는 복음을 전하는 사람이다. И я благовествую для вот этого 그래서 Царства. 내 인생은 복음을 전하는 방향으로 흘러가야 То есть 된다. моя жизнь должна идти в направлении благовестия. 강물이 바다로 흐르는 것처럼요. Вот так же, как речная вода в реке, да, она потом впадает в море. 이것이 뚜렷하기 때문에 Это ясно и четко, 나는 поэтому 절제한다는 я 거예요. буду 자, воздерживаться. 모세가 왜 하나님께 그렇게 귀하게 쓰임 Вот 받았어요? почему вот этот самым драгоценным образом был использован Богом Моисей. 모세는요 Ведь Моисей 모든 것에서 절제했어요. 모든 во всем 것에서. воздерживался, во всем. 이유는 딱 И 하나예요. была только одна причина для этого. 상 주심을 Он 바라봅니다. ожидал награду получить. 여러분 하나님께 상 받고 영광을 받는 것이 적은 일이 결코 아닙니다. Вы знаете, это абсолютно не является каким-то мелким делом, да, получить славу и награду от Бога. Это не мелочь. 그 모든 쾌락을 애굽의 모든 보화와 쾌락을 Да, 멀리했잖아요. он отказался от всех сокровищ, да, египетских, вообще оставил всякие развлечения в Египте. 절제죠. Здесь мы видим воздержание. 왕자가 그리고요. Еще будучи вот принцем, да, сыном вот этой принцессы, 거지를 파라온. 도운 게 아니고 거지가 돼버린 거예요. он не то, что вот помогал там бедным, да, он сам стал бедным. 이게 нищий. 놀라운 И 거거든요. вот в этом мы должны увидеть нечто удивительное в нем.
왜 거지가 Ну, 돼버렸어요? почему он выбрал этот путь, стал нищим? 이스라엘 백성 노예가 돼버린 거예요. То есть, получается, он стал рабом для израильского народа, 왜? 이는 상 주심을 потому что 바라봅니다. он взирал на награды, на 히브리서 получение. 11장이 그렇게 돼 В 있거든요. 11 главе к евреям так про него написано. 그래서 앞에서 그리스도인은 절제해야 된다는 얘기를 Итак, мы в 쭉 하고 9 있는 главе 거예요. прочитали, что христиане должны воздерживаться от 특별히 всего. 복음을 전하는 사람들은 절제해야 된다는 얘기를 하는 Особенно 겁니다. благовестники, они должны воздерживаться от всего. 근데 이게 쉬운 문제가 Но 아니잖아요. это же не простая проблема. 그러면서 И 형제들아 너희가 이제는 이거 좀 알았으면 좋겠다. потом Павел говорит: братья, я хотел бы, чтобы вы знали об этом, 이스라엘 Не хочу оставить вас в неведении. 이스라엘 사람들은 что вот израильтяне, 선택한 민족이라는 특권이 있었다. они имели вот эту привилегию, да, они были избраны Божьим народом, 그리고 하나님 뜻대로 살 자유도 하나님이 주셨다. и Бог им дал вот эту свободу, да, жить по воле Божией. 근데 절제했어요, 안 했어요? Но вот они проявляли воздержание или нет? 그들에게 주신 자유와 특권을 남용했다는 얘기를 То 지금 есть 하고 있는 получается, что 겁니다. они в плохую сторону использовали вот эту вот привилегию и свободу, данную Богом. 자기 마음대로 사용해버린 То 거예요. есть они использовали так, как хотели, для себя это использовали только, как хотели. 그래서 하나님 앞에서 실격자가 И 돼버린 거예요. поэтому 실격자. перед Богом они стали, ну, как бы, стали дисквалифицированы, то есть перед Богом они не преуспели. 심지어 그들은 그 행동을 통해서 구원받지 않았다는 것을 드러냈습니다. И более того, через такие поступки они доказали, что они не спасенным были. 그래서 여기도 그렇게 얘기하잖아요. И поэтому здесь также написано 그 5절에 в 보면은 5 стихе: 하나님이 저희의 다수를 기뻐하지 아니했다. «Но не о многих из них благоволил Бог». То есть Бог не радовался многим людям, 그래서 광야에서 멸망을 вот 받았다. поэтому они были поражены в пустыне. 다 죽었다 그 말이에요. То есть имейте в виду, что все погибли там. 자, 왜 그랬어요? А почему так произошло? 그들에게 준 권리와 자유를 올바로 사용하지 못했어요. потому 절제하지 что 못하고 남용해 버렸던 Все 겁니다. права, да, и все привилегии, данные им, да, они не могли использовать как следует, да. То есть у них не было воздержания. 그래서 12절에 보면 네. 11절에 И поэтому 보면은 в 11 стихе 이스라엘이 그렇게 행한 것은 우리에게 거울이 되고 все, что происходило с ними, с Израилем, да, это было как образом для нас. 말세를 만난 우리의 경계로 기록을 И 했다. описано наставление нам, достигшим последних веков. 그러니까 Наставление. 그리스도인이나 교회, 각 교회가 다 이것으로 교훈을 받을 필요가 있어요. И поэтому всем христианам, всем церквям следует, да, вот это воспринять как урок для себя. 상 받기 위해서는 절제해야 되지만 Конечно, для получения награды нужно воздерживаться, 가장 큰 주의사항이 뭐예요? но при этом самое большое внимание на что нужно обратить. 너희의 이스라엘처럼 Вот вы так же, как Израиль, 너희에게 준 자유를 남용하지 말아라 그 말이에요. свободу, 지금. которая вам дается, вы не должны использовать как бы в плохую сторону. 그러니까 9장 끝에서는 절제를 얘기를 했고 이번에는 반대로 남용, 자유의 남용에 대한 얘기를 하는데 실예로 지금 이스라엘을 들고 있는 거예요. И вот в 9 главе говорится о воздержании, в 10 главе показывается пример, да, реально наглядный пример на основе Израиля показывается, как они неправильно использовали права, привилегии. 그러니까 우리가 고린도전서 10장 읽기를 할 때에 이것이 가장 먼저 파악되어야 될 И 사실이에요. поэтому, приступая к чтению 10 главы, вы прежде всего должны держать в голове вот этот факт и читать. 이해되셨죠? Понятно, да? То 근데 есть, 보통은 이 과정을 그냥 네. 생략하고 но обычно мы кратко прошли, прочитали этот отрывок, 여기 이제 구체적인 사건들로 들어가 버리는 и 거예요. потом уже входим уже конкретные события. 그게 실수하는 Это 겁니다. ошибка так читать. 그래서 숲을 보고 Так, 그다음에 увидев 나무도 лес, 보고 потом видим деревья. 이건 성경 읽기에서도 똑같아요. И этот принцип точно так же работает при чтении всей Библии. 예를 들어서 우리가 성경 읽기 하루에 3장씩 합시다, 4장씩 합시다. Вот, допустим, в день, да, мы читаем по 3 главы, по 4 главы в день. 그럼 그대로 하기는 해요. Да, мы это все это исполняем исправно. Так? 근데 지금 어떤 맥락, 어떤 배경 속에서 지금 이 장의 사건들이 이 장들이 기록이 됐는가를 да? 생각을 안 해버릴 В 수가 каком 있단 말이에요. контексте все эти главы написаны, мы вот это упускаем, 그래서 не берем во внимание. 성경을 공부하는 사람은 Поэтому человек, изучающий Библию, 반드시 непременно 왜 이 말을 하고 있는가 должен понять,
почему эти слова сказаны сейчас. 그 Для 맥락이나 чего? 흐름을 파악을 해야 То 되는 есть вы 거예요. должны держать в голове вот это все течение, вот эту связку, 그걸 контекст. 파악을 못하면 Если мы это не будем держать в голове, 머릿속에 성경의 크고 작은 많은 것들은 다 들어와 있어요. много что у вас войдет в голову, да, что касается большого или малого из Библии, 근데요, Но- 정리가 안 돼요. но там неупорядочено, не будет порядка. 그런 속담이 있어요. Вот есть такая пословица. 진주가 서말이라도 진주가 아무리 수백 개, 수천 개가 있어도 Вот как бы ни было вот этих 1000 штук, вот этих вот жемчужин, 그것이 꿰어야지만 а нужно 목걸이가 되는 нанизать 거예요. на 쓸모 нитку, и 있는. тогда вот полезно будет бусами или что-то, украшение. 맞죠? Так ведь? 진주 자체는 귀하지만 Конечно, сама жемчужина драгоценная. 그것이 목걸이가 되려면은 А чтобы стало действительно колье там или... 그 진주 하나하나가 질서 있게 다 꿰어져야 되는 거예요. Нужно, чтобы каждую вот эту жемчужину по порядку хорошо нанизать на нитку. 그래서 1차적으로 여러분이 성경을 읽을 때에 Поэтому прежде всего, когда вы читаете Библию, 전체를 보세요, 전체. вы должны держать в голове целое все. 고린도 전서를 읽었으면 Вот прочитали 1 Коринфянам, 왜 이 고린도 전서를 기록했는가? вы должны знать, для чего Павел написал это послание Коринфянам. 여기서 지금 하고자 하는 Да. 얘기가 뭔가? Что же он хотел сказать в данном послании? 이걸 어떻게 바울은 이 이야기를 논리적으로 전개하고 И как 있는가? Павел, да, вот логически разворачивает эту книгу, 그래서 содержание. 개요에 대해서 정확하게 파악을 그래서- 하고 읽는 것이 훨씬 좋습니다. То есть намного лучше, да, приступать к чтению, зная вот кратко содержание данной книги. 근데 이제 그 전체적인 개요, 숲을 보는 일을 잘 안 해요, 보통. Но мы обычно часто не преуспеваем в том, чтобы видеть полное вот это вот, всю 그것이 картину, лес не видим. 그리스도인 한 사람 한 사람도 문제인데 Каждый христианин и так представляет проблему, 인도하는 자들도 да, 똑같아요. когда вот так читают. Но то же самое, когда вот ведущие, наставники то же самое делают, такую ошибку. 그렇게 배우니까 Ну, и когда вот так мы изучаем, 그렇게 생각하는 거거든요. 보통은. то есть обычно, поскольку так научено, так и думают, обычно. 그러니까 서점에 가면 И поэтому, оказавшись в магазине христианской 어떤 литературы, 부분에 대해서 매우 깊이 있게 생각하고 기록해둔 책들, 그 이렇게 만들어둔 써둔 책들은 많이 만나는데요. вот мы видим много книг, да, которые вроде бы очень глубоко, да, ну, так, содержание глубокое, авторы старались. 그것보다는요. Но чем на это смотреть? 전체가 무엇을 얘기하는가를 사실은 Фактически нужно смотреть, о чем говорит вся книга. 그 머릿속에 딱 집어넣는 Да. 것이 훨씬 더 유익한 И 거예요. вот намного это полезнее будет, если вы охватите там, о чем говорит вся книга. 제가 주석을 무시하는 것도 아니고 Я ни в коем случае не игнорирую вот эти вот комментарии, пояснения к 그런 любой 것들은 книге. 그런 것들 값어치 있어요. Да, они тоже имеют свою ценность. 자, Свою. 근데 여러분 보세요. Но вот смотрите, 성경이 우리에게 어떤 형태로 제시가 되고 있습니까? вот Библия, да, в каком виде нам представлена? В каком виде? 딱 이 형태예요. Вот именно вот в таком виде. 하나님이 이것에 대해서 막 어떤 절을 얘기를 하고 그거를 막 구체적으로 설명을 해서 기록해놓고 이렇게 안 했잖아요. Вот Бог же не дал комментарий, пояснений на каждый стих, да, конкретно там, что означает какой-то стих. 그렇게 안 У 해두셨잖아요. нас нет такой формы Библии. 그러니까 우리가 성경을 공부할 때도 Поэтому то же самое, когда мы изучаем Библию, 기본적으로 как правило, 여기 기록된 정도 수준에서 이해를 하는 것이 제일 좋아요. намного лучше, да, понять вот на таком уровне, как написана эта книга. Это лучший способ будет. 이해되셨어요? Понятно, да? Вот как 그래서 написано, оттуда и 우리 понимать. 보통 교회에서요. Обычно мы церкви, 그런 정도 수준에서 성경 공부하는 게 가장 좋은 겁니다. вот когда вот на таком уровне изучать Библию, да, вот как написано, это самый лучший способ. 하나님의 말씀을 우리에게 하나님께서요 신학으로 제시하지 않았어요. То есть Бог, да, свое Слово Божие, Он не предоставил нам в виде богословия, теологии какой-то. 자 여기 성경 어디에 Вот где вы в Библии найдете? 무슨 신학은 어떻고 Что 무슨 신학은 такое-то 어떻고 이렇게 богословие, 성경 такое-то 기록했습니까? богословие, вот так вот, да, что, вот в таком виде Библия написана у нас. 그렇게 안 하셨잖아요. Нет ведь, да? 왜 그럴까요? А почему, тем не менее, так? 복음은 모든 사람을 위한 거예요. Потому что благая весть, она для всех людей. 그래서 사람들에게 매력 있는 게 뭐냐면 Вот какое есть достоинство у людей, привлекательная черта 어렸을 때 в детстве, например. 뭐 부모님이나 할머니 할아버지가 들려준 얘기
Вот рассказы, да, от бабушек, от дедушек, 옛날에 что однажды тогда, давным-давно мы... 그런 얘기 они 잘 안 Да, 잊어지죠. вы же, 그런 거 вот такие рассказы же помните, да? Вы не за- 이야기입니다. 이야기. Это были рассказы. 여러분 하나님이 성경을 우리에게 어떤 형태로 И 제시했느냐? поэтому в каком виде Бог представляет нам свою книгу, 이야기로 제시를 한 это 거예요. тоже в виде рассказов. 사람을 가장 잘 알기 때문에. Потому что Он лучше всех знает о человеке. 그래서요. Поэтому 몇 번 읽으면 несколько раз прочитаем, 그리고 교회 가운데 함께 и 하면 когда будем находиться вместе в собрании в церкви, 우리에게 필요한 것들을 충분히 이해할 수 있어요. то есть то, что нам нужно, мы вполне можем все это понять. 저희 선교의 특징이 뭔지 Вот 아세요? особенно, вы знаете, в чем особенность нашей миссии слова жизни? 신학적 개념으로 설명하지 То 않는다예요. есть не объясняет с помощью каких-то богословских терминов, понятий. 가급적이면 이걸 피합니다. То есть стараются по возможности избегать 그럼 этого. 어떻게 해요? А как тогда они преподают? 그냥 성경에 기록된 말씀 просто 그대로 얘기를 Используя 해요. слова, 그대로 которые 이해하도록 есть 해요. в Библии, чтобы именно вот так вот понимали. 그러니까 믿음의 결국 영혼의 구원을 받음이라 그랬으니까 И как результат веры, то есть спасение души там. 그러니까 그냥 영혼 구원 그냥 이렇게 얘기해 버리는 И 거예요. поэтому так и говорят, спасение души. 근데 신학 책에는요. А вот в богословских книгах 그렇게 안 돼 있어요. там так не объясняется. 뭐 칭의 Говорят, праведность через веру там. 이런 형태로 설명이 돼 있어요. Вот в таком виде там объясняется. 성화. Или 뭐. освящение. 근데 성경은 그렇게 안 돼 А в 있다니까요. Библии же не так написано. 그냥 성경에 표현된 Вот 그대로 как 우리가 есть 이해를 выражения 해도 библейские, если вот так основываясь будем понимать, 신학적인 개념을 우리가 몰라도 не будем знать вот эти богословские какие-то терминов, 신학이 말하는 바를 이미 우리가 이해를 하고 있는 но 거예요. то, что вот богословие говорит, мы уже это понимаем. 그래서 성경의 수준에서 우리가 성경을 읽고 이해하는 것이 Поэтому на 훨씬 더 좋은 уровне 거예요. Библии нам нужно и читать, и понимать. Это намного лучше. 그래서 우리 형제 자매들 입장에서는 그렇게 성경을 공부하는 게 И 좋습니다. поэтому с точки зрения братьев и сестер, да, вот как раз вам нужно вот так вот, хорошо будет вот так понимать Библию. читать. 나중에 А потом уже, потом, 뭔가 막 깊이 있게 공부를 해보고 싶으면 если появляется желание что-то глубоко изучать, 뭐 개인적으로 연구하는 건 좋은데 это хорошо, когда индивидуально вы что-то будете исследовать. 뭐 신학이 얼마간 도움이 되지요. Ну, конечно, в какой-то степени богословие вам поможет. 근데요, Но 신학은 사람을 구원하지 못합니다. богословие не может спасти человека. 아십니까? Вы знаете об этом? 어떤 신학도 한 영혼을 구원하지 Никакое 못합니다. богословие не может спасти ни одну душу. 왜? 신학으로 Почему? 구원하지 않았기 때문에 그래요. Потому что Бог не сделал так, чтобы через Почему? богословие человек получал спасение. 뭘로 Хорошо, 구원하세요? тогда как получать спасение? 사람을 구원하는 수단은요. Вот есть способы, как человек может получить спасение. 복음과 성령이에요. Это с 역사요. помощью, конечно, благой вести 그래서 и действия Духа 성경 Святого. 속에 복음이 이야기 형태로 우리에게 제시가 되어 있는 Поэтому 거예요. благая весть Библии, да, на виде рассказов нам представлена. 맞죠? Верно ведь? 신학 형태로 제시가 됐습니까? А что в виде богословия нам представлена Библия? 그렇게 안 돼 있어요. Нет, так, не так. 제가 신학교를 다녔는데 Вот я же сам учился в духовной семинарии. 학문으로 배운 거예요. И 학문으로. там в виде вот знаний нам преподавали, знаний, вот, 그래서 теории. 개념으로 정리하고 Да. 뭐 다 했는데 И так с помощью каких-то терминов, понятий у нас все было упорядочено. 그 신학으로 Но с помощью такого богословия, 제 스스로 구원받지 못했고 во-первых, я сам не мог тогда получить спасение. 당연히 다른 사람 И- 구원받도록 하지도 И, 못했죠. естественно, и не смог помочь другим людям получить спасение. 그럼 제가 어떻게 구원받았겠어요? А как вы думаете, как я получил спасение тогда? 여러분처럼 Вот так же, как вы. 우리 전도 집회할 때 이야기 형태로 쭉 Когда 하잖아요. вот на библейской семинаре в виде рассказов нам все это представляли, 역사적인 방법으로 쭉 да, с помощью 얘기하잖아요. исторических способов, 성경 фактов. 전체를 창세기부터 요한계시록까지 순서대로 쭉 И 얘기하잖아요. когда всю 사실은. Библию нам представили от бытия, да, по порядку, от бытия до откровения, 그 속에 복음이 있는 и 거예요. вот там внутри я нашел благую весть. 그러니까 그 집회를 듣는 가운데 구원을 받아요. И поэтому человек получает спасение, слушая вот этот библейский семинар. 그래서 어찌됐든 하나님이 성경을 우리에게 어렵게 제시하지 않았다. Во всяком случае, Бог сделал так, что эта Библия не представлена нам каким-то сложным Да. образом, запутанным. 그래서 어렵게 볼 필요가 없다는 И поэтому 얘기예요. нам тоже не нужно читать, усложняя. Вот о чем речь. 물론
어려운 부분이 있어요. Конечно, 이해하기 어려운 부분이 есть 있는 것도 трудные 사실이에요. для понимания какие-то стихи, места, да, это мы понимаем. 그거는 주님과 시간에 맡겨요. 교회 Но это 안에서. все поручите Господу, да, и времени в церкви. 그러면은 그거는 Со 때가 되면 временем 열리게 돼 있어요. придет пора, да, и откроется вам. 자, 그래서 어찌됐든 Во всяком случае, 제가 지금 한 얘기는 매우 중요해요. то, что я сейчас говорил, очень важные слова я им Вы- сказал. Почему? 성경을 어떻게 대할 것인가, Вот как мы должны относиться к Библии? 어떻게 볼 것인가 Как 하는 будем 문제거든요. читать? Да, вот эти же вопросы затрагиваются. 그래서 관점이 То 올바라야만 есть ваша точка зрения, взгляд должен быть правильным, 올바로 보이게 돼 и тогда 있어요. будете правильно все видеть. 자, 그래서 절제를 이제 절제해야 된다는 얘기도 했고, 이제는 자유와 특권을 이제는 남용하면 안 된다. 그 예로 이스라엘 얘기를 끄집어낸 거예요. Итак, приводит пример, значит, Израиля, что нужно воздерживаться и нужно правильно использовать ту волю, ту привилегию, что Бог дает людям. 우리가 이스라엘을 살펴보는 이유가 뭐죠? А для чего мы вообще изучаем Израиль, как вы думаете? 왜 우리가 이스라엘을 Почему 살펴봅니까? нам нужно, да, изучать глубоко 자, Израиль? Да? 여기 11절 В 보시면 11 стихе. 같이 읽어보죠. Читаем вместе еще раз. Все это происходило с ними как образы, а описано в наставлении нам, достигшим последних веков. 자, 이스라엘의 이야기는 Итак, рассказы об Израиле. 누구를 위한 거예요? Для кого это? 우리를 위한 거예요. Для 우리를 нас. 위한 거. 성경을 읽는 우리를 위해서 이스라엘 얘기를 했다는 거잖아요. То есть, значит, приводится пример об Израиле для нас, читающих Библию. 그러니까 이스라엘의 이야기는 Поэтому рассказы об Израиле, 하나님이 곧 이스라엘에 되어진 이 사건들을 통해서 나에게 얘기하신 거예요. то есть Бог, то, что происходило с ними, да, Он на самом деле говорит и нам. 그러니까 이스라엘과 내가 어떤 관계에 있느냐를 정확하게 먼저 알아야 되죠. Поэтому прежде всего мы должны четко знать, какое у меня отношение к Израилю, то есть какая связь у меня с 저희에게 Израилем. 당한 이런 일이 우리에게는 거울이 된다. Это как образы и написано наставление нам. 거울이라는 거는요. Вот когда вот образы, это как зеркало, да? 실물 교훈이다 그 말이에요. Это 실물 как 교훈. вот наглядный пример для нас. 그리고 말세를 만난 우리의 경계로 기록했다. И описано наставление, то есть как бы для предостережения нам, достигшим последних веков. 여기 말세가 언제예요? А последние века это когда? 요거 두 가지 의미로 생각할 수가 Тут 있어요. нужно двояко можно рассуждать, думать. 이스라엘 지금 앞에 쭉 얘기한 10절까지 얘기한 이스라엘 사람들에게 말세는 언제예요? Вот последние века для израильтян, о которых говорится с 1 по 10 стих, это когда? 이스라엘 Что это за 사람들에게. время для израильтян было последние 요 века? 본문에서 То есть в основном тексте. 예수 그리스도의 초림이에요. Это первое пришествие Иисуса Христа. 예수 그리스도의 초림으로 그들은 예수를 배척하게 되고 Но когда Иисус пришел первый раз, они отвергают Его. 그 다음에 시대적으로 유대인에게 이제는 이방인에게 복음이 전해지는 시대가 열려버렸잖아요. И теперь потом уже открылась эпоха, когда для язычников открылось время для получения благой 그래서 вести. 예수님이 초림하신 것은 이스라엘 사람들에게는 복음이 중단되는 말세에 해당하는 겁니다. Итак, первое пришествие Иисуса Христа для израильтян, это было время последнего века, когда как раз для них вот эта благовестие остановилось. 자, 그런데 Но, 또 우리에게는요. а для нас теперь, 우리에게 말세는 언제예요? последние века, для нас это когда? 재림을 앞에 두고 있는 시대예요. Мы же 재림을 живем 앞에 두고. сейчас в преддверии второго пришествия. Да? 이해되셨죠? Понятно, 그래서 да? Поэтому вот это и 주님의 есть 재림을 앞에 둔 우리에게 경계로 이걸 기록했다. для нас, живущих в ожидании второго пришествия, это написано как бы предостережение для нас. Или наставление. 성경에서 보통 말세 그러면 Обычно в Библии, когда мы встречаемся с разным последние времена, последние века, 요거 정확하게 이해해야 мы 됩니다. должны четко знать, что это за время. 예수님의 초림부터 재림까지의 기간을 말세라고 얘기하는 거예요. Обычно это время затрагивает с первого пришествия до второго пришествия 어느 짧은 시간을 얘기하는 게 Иисуса 아닙니다. Христа, поэтому здесь не затрагивается какое-то краткое время. 초림부터 재림까지예요. Представляете, от первого пришествия до второго 그래서 пришествия Христа. 예수님이 오셨을 때에 То есть, когда Иисус пришел, 이미 말세라고 성경은 얘기를 하고 уже Библия 있습니다. говорит, что это и было уже последнее время, последние времена. 히브리서 한번 Евреям, кажется, давайте найдем. 히브리서 9장에 9 глава Евреям.
26절입니다. 26 стих. 9:26. 읽어보겠습니다. Читаем. «Иначе надлежало бы ему многократно страдать от начала мира. Он же однажды, к концу веков, явился для уничтожения греха». 예수님이 이 세상에 오신 것이 언제라고요? То есть, когда он 세상 пришел, 끝이다 그래서 세상 как 끝. раз к концу веков Иисус пришел в этот мир. 히브리서 1장에 В 보면은요. первой главе Евреям, 2절입니다. 2 стих. Последние дни сие говорил нам 네, 거기까지요. Достаточно пока. 그 1절에서는요. В первом стихе 옛적에 그랬잖아요. написано 옛적에. «издревле». 이거는 구약 시대의 그 말이에요. То есть это имеется ветхозаветное время. 근데 이 모든 날 마지막에 Но уже последние дни сии 아들에게 아들로 우리에게 говорил 말했다. нам в Сыне. 자, 그럼 이 모든 날 마지막이 언제예요? И когда, что 언제예요? это за последние дни сии тогда? Когда это? 예수님의 초림으로 마지막 시대가 시작이 되는 То 거예요. есть получается, с первым пришествием Иисуса Христа начинаются эти последние дни сии. 그리고 재림으로 끝이 나는 И 거예요. заканчивается вторым пришествием. 말세 마지막 때라는 거 То есть последние дни сии, да, то есть последние времена. 일반적으로 초림에서 재림까지 Как 기간입니다. правило, это рассматривается срок от первого до второго пришествия. 뭐 이제 문맥에서 파악해야 되지만 Конечно, нужно все в контексте смотреть часто. 어찌됐든 기본적으로 그런 의미다. Но, как правило, вот в таком смысле мы должны понимать. 예, 그렇게 이해를 하시고 자, 그다음에 이제 여기 지금 고린도 전서에 쭉 기록된 것을요. Возвращаемся 1 Коринфянам, то, что написано. 보통 이렇게 표현합니다. Обычно вот так вот выражается. 자, 애굽에서 가나안까지. От Египта до Ханаана. 이 표현을 기억하는 게 좋겠어요. Запомните вот это выражение. 자, 애굽에서 가나안까지. От Египта до Ханаана. 이것이 우리 신앙생활의 거울과 경계가 되는 Это 거예요. будет как раз и образом, или зеркалом, предостережением, или наставлением для нашей духовной жизни. 지금부터 하는 이스라엘 얘기는 Вот речь об Израиле с данного момента, 우리 그리스도인에게 주는 как раз 교훈입니다. 우리에게 하는 말이에요. это слова наставления нам, христианам. 그들이 어떻게 자신들의 자유와 특권을 남용했는가 하는 걸 구체적인 신뢰를 든 거예요. Конкретный пример приводится, да, как они неправильно использовали все права, то есть привилегии, данные им. 자, 먼저 그들은 свободу. 우리가 이제 알고 있기 때문에 제가 안 찾겠습니다. Поскольку мы знаем, мы не будем искать. 그들이 이제 애굽에 들어갔잖아요. Вот они вошли в Египет, 흉년을 оказались, 피해서 들어간 거예요. то есть, чтобы избежать голода, оказались в Египте. 애굽에 살 때에 Когда жили в Египте, 애굽 왕은 파라오죠. фараон, это египетский царь, 애굽의 왕은요. и этот египетский царь, 사단의 그림자예요. это 사단의 прообраз, 그림자. он сатаны был. 오해하지 마세요. Только нужно правильно понимать. 출애굽기에 바로는 Фараон во время исхода, 사단의 그림자예요. он действительно был прообразом сатаны. 그러니까 이제 바로만 나오면은 사단 생각하면 안 И 됩니다. поэтому не надо на стереотипы привлекать, что если речь идет о фараоне, значит он сатана. 창세기에 나오는 바라오는요. А вот фараон, 네, 바로 а вот фараон, который нам 창세기 представлен в Бытие, 하나님의 그림자예요. он прообраз Бога. 그러니까 Поэтому 바로가 누구냐 하는 거는 문맥에 의해서 в 결정이 되는 контексте вы 거예요. должны четко определять, кого представляет в данном случае фараон. 애굽에 산다 그 말은 이 세상에 산다 그 말이에요. Жить в Египте – это прообраз того, что живешь ты в этом мире. Да? 그때 우리는 И тогда 이스라엘은 애굽의 왕 바로 아래 있었고 вот Израиль как раз находился под вот этим египетским царем, под фараоном, под Христом. властью его. 우리는 А мы, христиане, 구원받기 전에 до получения спасения, 공중의 권세 잡은 자 마귀 아래에 мы 있었던 также 거예요. были под властью сатаны, князя Бесовского, да. 뭐 정도의 차이는 있지만 다 사단의 종이었어요. Конечно, там по степени отличается, но все были слугами сатаны. 그래서 애굽에 있었던 이스라엘 백성들은 А израильтяне, находившиеся в Египте, 사단의 권세 아래에 있는 인간의 모습입니다. они представляют образ человека, который находится под властью сатаны. 자, 그들이 출애굽할 И 때에 когда совершался их исход из Египта, 우리가 하나님께 제사를 드리러 광야로 가야겠다.
Когда они попросили фараона, что мы должны принести жертву пустыне, отпусти нас в пустыню там. 좋다 그러고 얼른 허락해 줬어요. Что тут же сказал фараон, хорошо, идите, тут же дал разрешение. Нет ведь. 바로가 이스라엘 백성을 안 놓아주려고요. То есть этот 안간힘을 фараон 다 했던 거예요. любыми путями, да, не хотел отпустить израильский народ для 여러분 жертвоприношения. 한 사람이 구원받으려고 할 때에 То же самое, чтобы спасти душу одного человека, 순탄하게 구원을 받는 게 아니에요. благополучно этот процесс не происходит, да. 온갖 유혹이 있고 благоприятно. 공격이 있는 거예요. Всякие есть атаки, всякие преграды, барьеры. 온갖 공격이 Да. 다 있어요. Любые барьеры, преграды. 한 사람이 구원받으려고 하면은 그 시간은 사단 귀신이 발악하는 시간이에요. То есть, чтобы спасти одного человека, вот это время, период, это время барахтания, да, вот, или, не знаю, действий вот этих сатаны и 활동이 아주 심해지는 бесов. То 거예요. есть у них активность прямо на высоте в этот момент. 찾아봅시다. Давайте найдем это место. 출애굽기 8장 한번 봐보세요. Исход, 8 глава. 출애굽기 8장 25절. Исход, 8 глава, 25 стих. 8:25. Очередь. 예. Читаем. «И призвал фараон Моисея и Аарона и сказал, пойдите, принесите жертву Богу вашему всей земле». 바로가요. Вот фараон 너희는 가가지고 говорит, идите. 이 땅에서 너희 하나님께 희생을 드려라. То есть можно на этой земле принести жертву вашему Богу. 얼마나 신사적이에요. Ну, насколько благородно вроде бы, 근데 да? 여러분 조건이 있어요. 조건이. Но тут условия он ставит. 28절 보시면 В 28 стихе. Читаем. «И сказал фараон, я отпущу вас принести жертву Господу Богу вашему в пустыне, только не уходите далеко, помолитесь обо мне». 너무 멀리는 가지 마라. Далеко не уходите, он говорит. 왜 А 그럴까요? почему так он сказал? 언제든지 자기에게 돌아올 수 있도록. Чтобы в любой момент могли вернуться опять к нему, к этому фараону. 저희 교회에 못 나오는 이유 중에 하나가 뭔지 아세요? А вы знаете, в чем одна из причин, почему люди не могут приходить в нашу церковь? 나는 멀리 살아요. Я очень далеко живу. 나는 멀리 살아요 하는 사람. Вот те люди, которые говорят, я слишком далеко живу от церкви. 얼마든지 그것이 교회에 출석하지 못하는 충분한 이유가 될 수도 있어요. Конечно, это может стать действительно резонной причиной, почему человек не может приходить на собрание, 그런 кажется, 생각 да? 딱 붙잡으면은요. Но когда человек будет держаться за эту мысль, 속은 거죠. он обманывается. 바로가 너무 멀리는 가지 То же самое, 말라. когда фараон сказал, не уходите далеко, 교회 많은데. что церквей-то много. 집 앞에도 Да. 교회 있는데. Перед домом, перед носом там церковь какая-то есть. 굳이 볼스타까지 Зачем вам 거기까지 до 갈 필요가 Волжской 있느냐고 надо 말이에요. ехать, вам ехать? Типа такую даль. 자, 이런 일이 생깁니다. 실제로. Да, действительно, вот это происходит в жизни. 너무 멀리는 가지 말라. И когда он говорит, далеко не уходите. 있죠. Вот этот принцип. 집회 참석해서 구원 딱 받고요. Вот человек был на библейском семинаре, получил спасение. 구원받은 사람은 И говорит, спасенный человек. 구원받은 사람들과 함께 살도록 주님이 말씀하셨어요. Бог сказал, чтобы он находился вместе в собрании со спасенными 그러면 людьми. 여지없이 그 다음에 이제 마귀 얘기가 나와요. А теперь тут же он произносит какие-то слова дьявола. 근데 너무 집이 멀어서. Знаете, я очень далеко живу. 그죠? Так ведь? Приводит причину. 그리고요. И 내 가족이나 주변 사람들도 그래요. также его семья, там окружающие люди 내가 говорят. 저 볼스카에 있는 그 교회 관련다고 그러면은요. Если я скажу, что я буду ходить в церковь на Волжской, 아무데나 가면 되지. да какая разница, 꼭 какую 거기를 가야 церковь 되냐요. ходить, что обязательно нужно в эту церковь ходить, 꼭 거기를 가야 되냐 что 그래요. обязательно туда надо ездить. 한국에서도 재밌는 게요. Даже в Корее вот тоже интересный 복음 случай. 전하잖아요. Вот когда благовествуешь людям, 가족들이 다른 교회 가는 거 다 찬성. и члены семьи, да, они одобряют, чтобы он ходил в любую другую церковь, 근데 но 우리 모임에 딱 올라오면 только не в нашу миссию. 거기만 빼고 Они говорят, ты ходи в любую церковь, кроме вот этой миссии слова жизни, собрания. 이렇게 돼요. Вот так бывает. 왜? Почему? 바로가 멀리는 Вот так же, 가지 как 마라. фараон сказал, не уходите далеко. 10장입니다. 10 глава. 실제로 이런 일이 우리 삶 속에 То 있는 есть это 거예요. реально, действительно, это бывает на практике в нашей жизни. 10장 9절에서 11절
10 глава с 9 по 11 стихи. 10 глава с 9 по 11. Читаем. «И сказал Моисей, пойдем с малолетними нашими, и стариками нашими, сыновьями нашими, и дочерями нашими, и с овцами нашими, и с волами нашими пойдем, ибо у нас праздник Господа». Фараон сказал ему, пусть будет так, Господь с вами, я готов отпустить вас, но зачем с детьми? Видите, у вас худое намерение. Нет, пойдите одни мужчины и совершите служение Господу так, как вы сего просили, и выгнали их от фараона. 온 가족이 다 가겠습니다. 그러니까 Когда сказали, что вся семья наша пойдет, 우리 все семьи, 소나 양도 같이 데리고 가겠습니다. 그러니까 и когда еще сказали, что еще хотим взять весь скот наш, 뭐라고 해요? что он говорит им? 너희 남자들만 가라. Не, пусть только мужчины идут ваши. Одни мужчины. 자, 이런 일이 실제 있어요. А вот реально же происходит такое в жизни. 어떻게 있어요? Как оно проявляется? 네가 그 교회에 다니는 것은 허락하마. Ладно, я разрешаю, ходи в ту церковь, 근데 다른 가족들에게까지 но 그렇게 других 지나치게 членов 권면하지 семьи не 말래요. надо им тоже советовать ходить в эту церковь. 똑같은 얘기 아니에요. Это то же самое ведь, так ведь? 우리는 실제로 이런 거를 Вот 경험하고 поэтому 삽니다. мы действительно живем, да, испытывая это на себе уже. 자, 남자만 가라. Иди, пусть одни мужчины пойдут. 자, 24절입니다. 24 стих. Фараон призвал Моисея и сказал, пойдите, совершите служение Господу, пусть только останется мелкий и крупный скот ваш, а дети ваши пусть идут с вами. 자, 이번엔 또 뭐라 А вот 그래요? это раз о чем что говорит? 오케이, 너희가 가지만은 Ладно, идите, 소와 양은 두고 가래요. но вот это вот крупный мелкий скот пусть останется. 얼마나 집요합니까? 소와 양은 두고 가라. 집요 얼마나 그 고집스럽게 А 반대. насколько вот упрямо, да, он говорит, постоянно находит какие-то доводы. 출애굽기 12장 Исход, 12 глава, 12장 31절 32절. 31-32. 31-32 читаем. «И призвал фараон Моисея и Аарона ночью и сказал, встаньте, выйдите из среды народа моего, как вы, так и сыны Израиля, и пойдите, совершите служение Господу, как говорили вы, и мелкий и крупный скот ваш возьмите, как вы говорили, и пойдите и благословите меня». 자, 이제 허락했어요. Все, теперь уже разрешает все, 근데 또 조건은 있어요. но все равно тут есть условия. 나를 위해서 축복하라. Благословите меня. 그렇죠? 어찌됐든 끝까지 놓아주려고 안 합니다. 사단은 붙잡아 두려고 합니다. То есть мы видим, да, что сатана до конца не хочет отпустить, за что-то будет держать. 한 사람을 전도할 때에 Поэтому, когда мы хотим проповедовать, благовествовать одному человеку, 여러 가지 일이 있고 여러 가지 일이 있는 거예요. 이유가 있고. всякое, что 생깁니다, происходит, 실제로. да, вот действительно, всякие причины, доводы тут возникают. 이걸 넘어와야만 되는 Но 거예요. нужно все это уметь преодолеть. 이거를 이겨내야만 Только побеждая все 맞습니다. это, в итоге человек может получить спасение. 구원 전에 이런 것들 때문에 주저앉는 사람들이 적지 않다는 А 거예요. потому что до получения спасения, вот люди почему не могут получить спасение? Вот из-за этих всяких доводов, причин. 즉 사단의 역사가 있기 때문에 Почему? 그렇습니다. Потому что реально есть действие сатаны. 뭐 예를 들면은요, 흔히 Например, обычно 말씀 잘 듣다가요, внимательно, хорошо слушал слово, 죄 얘기하는 날, и в тот день, когда говорится на семинаре о грехе, 뭐 복음 얘기하는 날, либо в тот день, когда говорится о благой вести, 갑자기 внезапно 뭐 집안 모임이라든가 뭐 этого человека нет. У него там 누구 생일이라든가 뭐 이제 막 일이 какое-то 생기는 거예요. событие происходит в семье, тут день рождения там нужно отмечать. 그래서 복음 못 듣게 И в 막습니다. итоге все это препятствует тому, чтобы человек услышал благую весть. 영혼이 구원 받는 게 중요하겠어요. Ну как вы 생일이 думаете, что же 중요하겠어요. важнее, получить спасение души, да, либо день рождения отметить? 생일은 다음 해에도 Так 돌아와요. можно и на следующий год отметить этот день рождения. 근데 우리는 영원을 다루고 Но у 있잖아요. нас же сейчас вопрос души нашей. 근데 사람들에게는 А для людей 지금이 더 중요해요. сейчас важнее, нынешний момент важнее. Почему? 그러니까 지금으로 기울어버리고 Да, и 붙잡아버리고 будут держаться за 시험에 это нынешнее 떨어져버리고 время, 유혹받아버리고. попадают в искушение и соблазн. 그러니까 우리 전도 집회할 때 복음 들을 때 딱 못 나오는 Вот 사람이 вы заметили, 있어요. да, когда идет благая весть, допустим, идет именно тот день, когда доносится благая весть, в этот день нет человека во время семинара. 그 다음에요. А еще, 아니 눈 말똥말똥 크게 뜨고 말씀을 진짜 잘 들어요. ну, глаза широко открытыми глазами, он реально хорошо слушает Слово Божие,
죄 말씀도 아주 잘 들어요. И о грехе там слово. 과연 그렇다고 인정하고 И даже признается, что да, действительно так. 복음 듣는 날은요. А в день, когда нужно слушать благую весть, 놀랍게도 왔어요. удивительно, да, но он приходит в этот день. 근데 어떤 Пришел. 상태예요? Только в каком состоянии? 뭐 성경 찾고 뭐 인사하고 말씀 뭐 한 5분 하니까 졸기 시작하더니 Как только вот 5 минут, да, например, вначале приветствуешь, мы начинаем искать местописание, все начинает, падает 끝날 дрему 때까지 졸아요. и спит буквально, дремлет до окончания. То глаза все время закрыты. 이상하잖아요. Это странно как. 보통 졸음이라는 게요. Обычно, когда наступает состояние дремы, 졸음이 오지요. оно бывает, да, это состояние нормальное, 졸음이 오고 как бы естественное. 뭐 짧은 기간 동안 И за короткое время 심하게 졸음이 Да. 와요. ты можешь это позволить, да, когда уже все, ничего не можешь сделать там, 그리고 시간 지나면은요. вздремнуть. Потом уже со временем 점점 제정신이거든요. постепенно ты приходишь в себя. 근데 2시간 내내 А 졸아요. представьте, 2 часа он все время дремлет. 막 지리조로 돼가지고요, 막 그냥 И как дирижер, голова то туда, то сюда, налево, то направо. 그런 일 많습니다. Часто такое бывает. 잠재워 버리는 거예요, То 잠재워 есть, когда 버리는. усыпляют его. 우리 보통 그냥 Обычно. 우스갯소리로 Ну, мы смеемся, как бы, да, обычно. 잠마귀가 왔다 그러거든요, 잠마귀. Говорят, что дьявол сна там пришел к нему. Или бес. 근데 실제로 그런 것들을 그냥 О. 피곤하니까 저러겠지 하고 생각할 수도 있고 Конечно, можем рассуждать так, но этот человек сильно подустал, поэтому он спит, ладно. 사실은 잠마귀 같은 경우도 Но 있고 фактически это же бес или вот пришел к нему 그러니까 в виде 뭐죠? сна. 충분히 쉬고 와도 그래요. И даже человек вдоль вроде бы отдохнул, пришел, да, и все равно его тянет спать. 말씀 듣기 위해서 충분히 Да. 쉬는데 Вполне готовый пришел послушать слово, 기도 끝나고 나서부터 졸리기 시작하는데 но как только молитва начинается, заканчивается, он начинает спать. 저도 그런 경험이 있어요. Да я тоже через это прошел. 저 보통 그 말씀 시간에 잘 안 졸거든요. Хотя, когда идет слово, я вообще не сплю. 뭐 잠깐 졸음이 오기는 Ну, 해도 кратко бывает, тянет так поспать. 비교적 말씀 시간에 저는 잠을 잘 졸질 않는 Но 스타일인데 обычно, если сравнить это время, я стараюсь бодриться. 한 주는요. Одну неделю, 이제 구원받기 전입니다. это было до получения спасения, 담임 목사님이 пастор церкви, 제가 여러 번 말씀을 들어도 구원을 못 받으니까 вот знаю прекрасно о том, что я сколько раз слушал семинар, но так не могу получить спасение. 불쌍했는가 봐요. Видимо, пожалел меня, 그래서 жалился. 집회가 월요일부터 토요일까지로 끝나는데 А у нас семинар шли, значит, в понедельник и в субботу заканчивались. 일요일 저녁까지 또 한대요. А он говорит, нет, это раз будет до воскресенья вечера семинар. 생각해 보세요. Ну, представьте. 아침에 목사님 주일 설교하고 А еще в воскресенье утро, значит, пастор воскресную проповедь выдает. 주일 오후에 또 모임에서 А 설교하고 потом после обеда второе собрание, там опять 그 проповедует. 다음에 И потом уже 일요일 저녁에 또 к вечеру уже 전도 집회를 해요. он уже заканчивает этот библейский семинар. 그렇게 하는 사람 거의 없어요. Нет, хотя то и редко кто так делает. 거의 없습니다. 제가 본 적이 없어요 Я не видел, 지금까지. не встречался таких людей. 근데 제가 말씀 들을 때 Но именно тогда, когда я слушал слово, 우리 목사님이요 наш пастор, 도저히 안 되겠는가 видимо, видит, что 주일날 집회를 한대 주일날. со мной, в общем, надежды нет. И он говорит, в воскресенье будет еще, говорит, библейский семинар продолжаться. 제 이름 개인적으로 부르면서 И вот называя лично мое имя, 꼭 오세요. он говорит, обязательно придите в этот день. 많은 사람 앞에서 내 이름 부르고 Да. 꼭 오세요 При 했는데 안 갈 수가 всех, да, 없잖아요. он назвал меня по имени и сказал, чтобы я обязательно пришел. Конечно, как я мог отказать? 갔죠 뭐. Пошел. 근데 완전히 제 머리가 지리조르라니까 2시간 내내. Но в течение 2시간 2 반. часов моя голова, как у дирижера, туда-сюда. 2,5 часа. 나 뭘 들었는지 하나도 Даже я не мог 모르겠어요. сконцентрироваться, я не помню, что я там 제가 слушал. 처음으로 졸았던 То 경우거든요. есть это 처음으로. первый случай был, когда я позволил себе вздремнуть тот день. 완전히 그 Да, полностью. 그냥 일반 보통 안 좋은데 그런 일이 딱 Обычно у 벌어지더라고요. меня такого нет, именно в тот день это произошло. 제가요. И тогда я 잠깐 한 30분 집에서 자고 갔어요 또. еще специально полчаса поспал дома, пошел, 준비 잘 들으려고. чтобы хорошо подготовиться, хорошо 근데 послушать. 해가지고 기도 끝나고부터 Ну, как только молитва закончилась, начальная молитва, 그래서 제가 기억합니다. 딱 한 번 я запомнил 있었기 этот 때문에. день для меня, то, что я позволил себе спать. 저한테 제일 필요한 게 복음이었는데 А ведь самое важное, нужно для меня в тот день, нужно было услышать благую весть. 아예 복음 못 듣게 만들어버린 거죠. Вот сатана сделал так, что я не мог послушать эту благую весть. 그래서 그때 구원 못 받은 И, 거예요. конечно, в тот раз я не получил 그래서 спасения.
그로부터 한 2달 뒤에나 구원받은 것 И только 같아요. спустя 2 месяца, кажется, я получил спасение. 자, 어찌됐든 우리는 이스라엘은 애굽에 살았고 바로 아래에 있었습니다. Итак, мы знаем, что Израиль жил в Египте, да, и как раз под властью фараона были они. 우리는 이 세상에 살고 있고 А мы тоже живем в этом мире 사단 아래에서 и под властью сатаны. 죄의 종으로 Да, 살고 когда-то 있었던데요. жили раболепство перед грехом. 자, 근데 6월절 어린 양의 Но- 피로 Но 말미암아서 благодаря крови пасхального агнца, 이스라엘 사람들은 이제 как 결국은 израильтяне, 애굽에서 나오게 наконец-то 되잖아요. вышли из Египта. 우리가 사단 아래에서 죄의 종에서 해방되는 게 무엇 때문이에요? А благодаря чему мы-то освободились, да, от власти греха, от власти сатаны? 예수님의 피 때문이에요. Это все благодаря крови Иисуса Христа. 6월절 어린 양의 피라고 성경은 И Библия 얘기합니다. говорит, что это кровь пасхального агнца. 예수님의 피를 가르쳐서. Указана на кровь Иисуса. 그러니까 이스라엘의 출애굽 6월절 그 사건은 바로 예수님의 그림자였던 И 거예요. поэтому событие вот это пасхальной ночи, да, это как раз есть прообраз об Иисусе Христе. 그거를 정확하게 이해하는 것이 Если четко 필요한데요. нам нужно это понять, для 자, этого 고린도전서 5장 7절에 보면은 1 Коринфянам 5 глава 7 стих, 1 Коринфянам 5:7. Итак, очистите старую закваску, чтобы вам быть новым тестом, так как вы бесквасны, ибо Пасха наша Христос заклан за нас. 6월절 양 곧 그리스도께서 희생이 되셨다. То есть Пасха наша, Христос заклан за нас. 6월절에 양을 잡았잖아요. Когда пасхальную ночь, да, закалывали овец, 이스라엘의 절기입니다. это праздник как раз в Израиле был. 해마다 6월절에 праздник 이와 Пасхи. 같은 제사를 드리는데 То есть как раз именно вот такую жертву приносили пасхальный день Пасхи. 하나님이 무슨 얘기를 하신 거예요? И что же Бог хотел сказать нам через 이것은 это? 모형이다, Что это 그림자다. прообраз, что это тень. 이제 진짜이신 예수께서 오셔서 이와 같이 대속의 피를 흘리실 거다. Что придет настоящий Иисус Христос и вот таким же образом прольет свою кровь. 그 사실을 믿는 자가 구원 얻을 것을 그림자로 보여준 В виде 거예요. вот этого прообраза показывает, что верующий в этот факт и как раз получает спасение. 그래서 6월절 어린 양의 피를 바르고 그 다음에 애굽에서 나왔죠. То есть мазали кровью пасхального агнца и потом тут же вышли из Египта. 그 다음에 선 게 홍해바다예요. А 홍해바다. потом что? Они встали перед Красным морем. 그들이 홍해바다를 통과했잖아요. Они же прошли через это море. 이게 세례의 Это 그림자예요. прообраз, мы знаем, крещения. 우리 고린도전서 10장 우리 오늘 보면 Недалеко, 보세요. 10 глава, тут же 1 Коринфянам. 여기 보면은 Вот здесь смотрите, 2절에 во 보면은 втором стихе, 10 глава, 2 стих. «И все крестились с Моисеем в облаке и в море». 자, 거기 1절 끄트머리 1절 하반절에는요. Во второй части 1 стиха, 우리 조상들이 다 구름 아래에 что 있었다. отцы наши все были под облаком, 그리고 и 바다 가운데로 지났다는 거죠. все прошли сквозь море, да? 그래서 모세에게 속해서 구름과 바다에서 세례를 받았다. То есть и потом все крестились Моисея в облаке и в море. 구름과 바다에서 세례를 받았다 무슨 Что 말이에요? означает, что крестились в облаке и в море? 출애굽기에 보면은 Когда читаем книгу «Исход», 이스라엘이 행진을 할 때에 Вот 광야에서 행진할 израильский 때에 народ маршировал в пустыне, 구름 기둥, там был столб облачный, да? 금 기둥으로 И столб 인도했어요. огненный, вот Бог так их вел. 구름 기둥이 머무르면은 И когда 이스라엘도 머무르고 останавливался облачный столб, то Израиль, весь стан останавливался. 그다음에 구름 기둥이 떠오르면은 А 장막 когда 위에서 облако 떠오르면은 уже поднималось опять над станом, 그다음에 над 이동하면은 шатрами, и 그 따라서 народ 이동하고 двигался за этим облаком. 그다음에 불 기둥으로 И с 보호하셨잖아요. помощью вот этого огня, столба огненного, также он защищал народ. Бог. 이거 뭔 얘기겠어요? Обо всем, это о чем все говорит? 하나님이 Что Бог, 우리를 구속하시고 Он искупил нас. 너 알아서 천국에 와 이렇게 Да. 한 거 И 아니잖아요. Он же и сказал, даже я вот оставлю, да, на ваше усмотрение, сами придите в Царство Небесное. 어떻게 하셨어요? Что Он сделал? 이스라엘의 불과 구름으로 인도하신 것처럼 Вот так же, как вел израильский народ с помощью столпа облачного и огненного, 우리에게는요 а для нас Он
성령을 주시고 дал нам Духа Святого. 성령이 И 인도하셔요. Дух Святой теперь ведет нас. 우리는 인도하시는 성령을 쫓아서 행하는 겁니다. И мы поступаем по тому, как Дух Святой ведет нас. 그래서 여기 보면은 구름과 바다에서 세례를 받았다 그 И 말은 поэтому вот эта фраза «в облаке и в море вы крестились», 성령의 인도를 받았다. 구름의 인도를 받았고 что вас вел столб облачный, и также Дух Святой, 물로 세례를 받았다 그 и вы 말이에요. крестились в воде. 그러니까 홍해 바다를 통과한 것은 침례의 И 그림자였던 поэтому то, что 거예요. прошли через море Красное, это был прообразом крещения. 그래서 애굽을 기억하시고 И чтобы вы помнили об Египте. 애굽의 마지막 И 6월절입니다. вот последний день пребывания в Египте, это пасхальная ночь 그다음에 была. 두 번째 장소가 홍해예요. И 홍해. второе место уже это Красное море. 그러니까 요 기억 이것이 기억해두면 좋은 게 뭐냐면 Почему нужно запомнить вот эти все, вот это 그래요? все? 세례 받으면 구원이냐 구원 받고 세례냐 그랬을 때 Когда идет вопрос, да, вот когда человек получает спасение, до или после крещения, да, 아무리 그 변론 해봤자 답이 잘 안 나와요. как бы ни дискутировали, да, не могут найти ответ, 근데 그걸 가장 쉽게 설명할 수 но 있는 как 게 раз 뭐예요? легко объясняется где. 야, 어린 양의 피를 Ну, 경험하고 когда ты испытал на себе кровь пасхального агнца, 출애굽했지 않느냐? вы же прошли как раз вышли из Египта. 이게 예수님의 피를 경험하는 거다, Тем 믿는 самым вы 거다. на себе испытали кровь Иисуса Христа, то есть уверовали в 그 это, 다음에 а потом уже 홍해 вы 바다를 통과했지 уже 않느냐? прошли как раз через Красное море. Это было, 그러니까 구원 후 침례가 맞는 거다. 구약도 그렇게 얘기한다. поэтому и Ветхий Завет говорит, там, сначала спасение, а потом крещение. 그러니까 알아두면 유익한 거예요. Поэтому вы запомните это для 네, вашей 이런 пользы. 질문을 많이 받거든요. Потому что часто задают этот 나는 어렸을 때 вопрос. 세례 Что у меня 받았어요. в детстве меня крестили, там говорят. 나는 과거에 어떤 교회에서 세례를 받았어요. Либо я ходил раньше в другую церковь, там меня крестили. 그런데 구원을 받고 세례냐? Но вопрос, ты был спасен, и потом уже пошел на крещение. 요 순서가 맞기 때문에 이렇게 바꿔야 되는 То 거예요. есть вот этот порядок же правильно, поэтому нужно, чтобы так было. 이것 때문에 아나바프티스트들은 목숨까지 А вот из-за 잃었어요. этого, да, вот анабаптисты даже жизни они лишались, чтобы они как раз держались этой теории. 종교 개혁할 И 때에 когда была религиозная реформация, 루터, 칼빈 유명해요. известны вот эти Лютер и Кальвин. 근데 역사 속에서 잊혀진 사람들이 있는데 Но есть истории, да, вот очень люди забытые оказавшиеся. Это 아나바프티스트예요. были анабаптисты. 이 사람들은 Они как раз 루터, 칼빈보다 훨씬 더 앞서 나갔던 намного 사람들이에요. вперед они вышли, чем Лютер или Кальвин. 이 사람들의 주요한 교회 역사 속에서 큰 공이 뭐냐면 То есть огромная заслуга этих людей в истории церкви в чем заключалась? 유럽 사회에서 Что в европейском обществе, Да. 출생은 세례를 의미하잖아요. когда уже рождается, да, вот это, значит, крещен там, 자, потом 그러면 крестят. 유아 세례를 받을 때에 И когда идет детское крещение, 나는 그리스도인이고 значит, я уже христианин, 나는 이 나라의 국민이고 я являюсь гражданином данного государства. 이 두 가지 의미예요, Вот 사실은. что означало для них крещение. Так, 그러니까 교회의 지체가 되고 становишься 국가의 일원이 членом 되는 церкви, 거예요. все, ты член этого государства. 그러니까 유럽에서 Правда. 아이가 태어나면 Поэтому в Европе, как всех детей, 전부 다 при рождении уже, 국가의 일원, 교회 일원이 자동으로 되는 거예요. автоматически, когда крестится, все, он становится гражданином этого государства, 왜냐하면 общества. 국가 교회니까요. 국가 Потому что 교회니까. церковь же 서유럽은. была государственная, вот в Западной Европе, да, 그런데 но 아주 소수의 무리가 именно меньшинство, такое меньшинство людей, 아니다. анабаптисты, они сказали, нет, 구원받은 다음에 침례를 받는 네. 것이기 때문에 유아 세례로 구원받지 못한다. они говорят, что с помощью детского крещения ты не получишь спасение, поскольку именно после получения спасения ты должен креститься. 그러니까 이거 목숨 걸고 То 하는 есть они 일이에요. жизнь клали на это. Да? 이게 어떤 그 전체적인 운동으로 벌어진 게 Но, 아니고 к сожалению, это не вылилось в какое-то всеобщее движение. 유럽의 어느 작은 곳에서 Просто в маленьком месте, где-то в Европе, 프랑스에서도 это во Франции, 독일에서도 Германии, 네덜란드에서도 뭐 이렇게 Нидерландах, да, вот такие группы людей 흩어진 были, 그냥 이게 рассеянные. 공동의 누가 서로 연결돼 있는 게 아니라 그냥 자기들이 성경 보면서 이것이 맞다고 이렇게 일어난 사람들이 있었단 И 말이에요. в то 소수의 время они 무리들이 не были 지역마다. взаимосвязаны, каждый просто читая Библию, они понимали, что крещение только по получению спасения. 그럼 누가 위협받아요? И тогда для кого это было угрозой? 종교 Конечно, 개혁가들이요. вот эти вот как раз религиозные реформаторы.
국가도 싫어해요. То есть и государство это не 보세요. нравилось, государству. 당시에 Смотрите, 카톨릭도 싫어해요. в то время и католикам они не 왜 нравились. 유아세례 인정하거든요. Потому что у них самое главное это детское крещение у католиков. 루터 칼빈 А Лютер Кальвин, 유아세례 почему? 인정하거든요. Они тоже ведь признавали детское крещение. 그러니까 아나바프티스트 반대하죠. Поэтому они были против этих анабаптистов. 그러니까 모든 사람에게 공격을 받는 То 거예요. есть все люди, считаю, нападали на них, на анабаптистов. 그래서 거의 그런 움직임들이 보이고 한 10년 이내에 И вот такое движение там и там, значит, появлялись, и в течение 10 лет примерно. 그들의 모든 지도자가 대부분 То 순교합니다. есть все их 대부분 руководители, 죽습니다. да, они все погибают, как мученики за веру. То 거의 есть их 죽어요. убивали. 죽이는 것도 잔인해요. И уже жестоко еще убивали при этом. 다시 세례를 받아야 Да. 된다고 Вы говорите, что надо вновь 어떻게 креститься? 죽여요? 물에다가 Прямо 집어넣어서 головой вот 익사시켜버려요. так вот, чтобы они утонули там в 누가요? воде. Кто это делал? 종교 개혁가들이요. Религиозные реформаторы этим занимались. 루터 Они топили. 칼빈에게 배우고 Те, 그들이 которые 그런 짓을 учились у 해요. Лютера и Кальвина, вот они этим занимались, топили 카톨릭은 анабаптистов. 카톨릭대로 그러고. Католики по-своему тоже. 그렇지만 그들이 Но 옳았어요. тем не менее, анабаптисты были правы. 그래서 성경의 침례가 무엇인가를 정확하게 규명을 했고 И они четко, значит, определили, что означает крещение по Библии. 그 다음에 И затем, 종교 개혁가들이 볼 때 죽일 죄가 또 하나 있어요. а еще были, значит, за что должны были их убивать эти религиозные реформаторы? 루터는 Вот Лютер, например, 믿음으로 구원받는다가 강조가 돼 있어요. он же подчеркивает, да, что с верой получает спасение. 근데 아나바프티스트는요. А анабаптисты 믿음으로 구원받은 자들만이 только 세례를 те, 받고 교회의 지체가 된다는 거예요. которые получали спасение через веру, вот они после крещения становятся членами церкви. 그러니까 종교 개혁가들은 신학적으로 구원론에 대한 얘기만 했어요. То есть вот эти только с точки зрения богословия религиозные реформаторы говорили о теории 근데 спасения. 아나바프티스트는요. А вот анабаптисты пошли дальше. 구원과 세례뿐만 Что 아니라 помимо спасения и крещения, 참된 교회가 뭐냐? что такое истинная церковь? они 구원받은 сказали. 사람들의 무리다는 거예요. Это собрание спасенных людей. 유아 세례로 결코 교회의 지체가 되지 않는다는 И с 거예요. помощью детского крещения ты никогда не становишься членом церкви. 그러니까 그 뭐예요? 카톨릭도 싫고 Поэтому и католики их не 프로테스탄트 전부 다 любили. И 싫어하잖아요. все 이런 사람들. протестанты не любили анабаптистов. 가는 곳마다 И 박해받은 где бы они ни 거예요. были, они были гонимы 근데 везде. 이게 이제 어떤 공통된 하나의 운동이 Но 아니었어요. я тебе еще раз говорю, что это не было общим каким-то движением, одним движением. 어떤 쪽은 아주 극단적인 얘기를 하는 사람도 있고 В каком-то месте говорили очень крайне, радикальные слова. 건강한 사람들도 있고 Потому что были такие, 다양했어요. 다양해. были здравые люди, разные были люди. 그렇지만 전체적으로 봤을 때 Но 그들이 если в 옳았던 целом 거는 посмотреть, почему они были правы, анабаптисты, 침례가 무엇인가를 정확하게 얘기를 они 했고 четко сказали, что означает крещение, 그들의 교회관 자체가 달랐어요. и вообще взгляд на церковь у них был совершенно другим. 프랑스에서 태어나면 다 Если во Франции кто 교회 рождался, 지체예요. все 세례 автоматически 받으니까. становились и крестили сестры. 독일에서 태어나면 다 교회 지체고 국가 Да, 국민인데 после крещения все становились членами церкви и членами государства. 아나바프티스트 무슨 얘기하는 거예요? А что говорили анабаптисты при этом? 국가의 백성인 건 맞다. Ну, верно, ты являешься народом данного государства. 근데 하나님 나라의 백성은 Но ты 아니다가 не 되는 являешься 거잖아요. народом Божьего царства, Божьего царства. 그래서 끊임없이 Поэтому без 박해받았습니다. конца их гнали, 그래서 преследовали. 지금도 이제 이 И 후예들이 потом уже вот последователи анабаптистов, 이 후예들이 계속 박해를 받다가 они их тоже гнали потом. 어디 가겠어요? И докуда они 신앙의 дошли? 자유를 찾아서 Для того, чтобы обрести свободу для своего вероисповедания, 서유럽에서 동유럽 쪽으로 они с Западной Европы перебрались в Восточную Европу. 그다음에 동유럽에서도 И 반대받으니까 поскольку были гонимы и в Восточной 그 어디로 Европе, 가겠어요? куда они направились? Россия. Дальше добрались до 우크라이나, России, 러시아까지 до 들어온 거예요. Украины, там в районе Волгограда, там их есть. 그들의 여기 러시아 안에서 들어왔는데 Вот также вошли внутрь России. 근데 이 사람들이 또 실수해요. Но тут они стали совершать ошибку. 특히 독일계 사람들 Особенно бывшие немцы, допустим. 와가지고 사는데 Они, значит, из Германии перебрались в Россию, 러시아 사람들하고 한 동네에 섞여 살질 но 않아요. почему-то они не смогли вместе жить, смешавшись с русскими. Да? 왕에게 종교의 자유를 얻어요.
То есть они, 아니 여기 살 수 있는 권리를 얻어요. они получают от царя, значит, право жить в России. 근데 어떻게 살아요? Только как они живут? 러시아 как? 사람들 부락이 있으면 마을이 있으면 Если есть, допустим, русское село, 그러면 그 앞에서 아니, 따로 살아요. они 이렇게. отдельно, как община жили, отделялись. 이건 от них. 잘못한 거예요. Это неправильно было так жить. 그러면서 И 결정적인 잘못이 뭐냐? решительная ошибка их заключалась 아니 в том, 러시아에 왔으면 러시아어를 배우면서 섞여야 될 거 да, если ты 아니에요. приехал в Россию, значит, должен изучать русский язык, должен жить смешавшись. 섞이지 Но 않습니다. они не смешивались. 독일어 쓰는 거예요. Они 저는. использовали все также свой немецкий язык. 자, 그러니 갈등이 И, 생기죠. естественно, возникли конфликтные 그러니까 자기들끼리 ситуации. 완전히 이렇게 구별돼 있는 То 거예요. есть они полностью изолировали себя, как отдельная община стали жить. 그래서 이제 이 사람들과의 접촉 속에서 이제 러시아의 침례교가 태동을 하는 겁니다. И вот кто-то общался с ними, то есть соприкасался, вот уже начинает, зарождается российская баптистская церковь. 이 사람들 그 우크라이나 같은 데 가면은 그 흔적들이 남아 Вот 있어요. эти следы, вот, допустим, этих людей до сих пор остались где-то 갑자기 на 이름이 Украине. 생각이 안 나는데 그 무슨 교도들이라고 그러죠? 청교도. 네? 아, 청교도 말고 러시아에 Вот в России 갑자기 그 단어가 생각이 안 나는데 старообрядческая есть. Еще как. 하여튼 러시아 침례교는요 Если взять российскую баптистскую церковь, 그런 아나바프티스트의 흐름 속에서 생긴 거예요. оно возникло из течения анабаптистов. 그들과 접촉했던 사람들 И те 중에서 люди, из тех людей, которые соприкасались с ними, 이제 따로 они уже 자립해가지고 независимую свою, значит, 러시아 баптистскую 침례교회가 церковь. 생겼고 그럼 이 사람들은 어떻게 됐을까요? А что стало с ними тогда? 1917년 혁명이 Ну, 있었잖아요. когда была революция в 1917 году, 이제 더 이상 러시아에 있을 수 없게 된 거잖아요. все, они больше не могли оставаться жить в России. 어디 갔겠어요? Куда направились? 미국, В Америку больше 그다음에 стали перебираться, 남아메리카까지. в Латинскую Америку. 지금도 그들이 И до сих 존재하잖아요. пор они существуют, как общины у них есть там. 그래서 하여튼 그런 흐름들이 Вот такие 이 침례 течения. 문제와 관련되어서 Все 이런 как раз они 흐름들이 역사 возникли из-за 속에서 этого вопроса, 있었다는 подхода 거. к вопросу крещения. 그 다음에 침례의 그림자가 또 하나가 있어요. А есть 성경에. еще один прообраз крещения Библии. 노아의 홍수 Это, 사건입니다. конечно, связано с Ноем потопом. 노아 8식구가 Когда 8 человек из семьи Ноя, 방주에 들어갔어요. они вошли в ковчег. 무슨 얘기죠? Это о чем говорит? 그리스도 예수 안으로 들어간 Что они 거예요. вошли в Иисуса Христа, да, 구원이에요, по-нашему, 구원. это получили спасение. Речь 그리고 난 идет- 다음에 И после этого 홍수를 딱 통과했잖아요. ковчег 물을 прошел 통과한 거잖아요. через море, то есть через воду. 이게 침례의 Это 그림자예요. прообраз крещения. 그래서 침례의 그림자가 구약에 딱 두 가지가 Поэтому в 있는데 Ветхом Завете есть два прообраза крещения. 홍해 바다와 Это связано 홍수예요. с Красным морем и Ноем потопом. 베드로 전서 Первое послание Петра, 3장 3 глава, 21절입니다. 21 стих. Читаем. «Так и нас, ныне подобно всему образу крещения, не плотской нечистоты омытия, но обещанием Богу доброй совести спасает воскресением Иисуса Христа». 여기 20절에 보면은 В 20 стихе, 노아가 방주를 예비할 동안에 пока строил Ной ковчег, 하나님이 오래 참고 기다렸다 그랬잖아요. Бог, значит, проявлял долготерпение, долго ждал. 그러니까 노아가 방주를 짓는 그 기간 동안에 하나님은 사람들이 돌이키기를 회개하기를 기다렸던 То есть 거예요. пока Ной строил вот этот ковчег, Бог ждал, да, чтобы люди вот одумались, покаялись. 근데 끝내 순종하지 Но они 않았어요. до конца не были непокорны. 그래서 방주에서 물로 말미암아 구원을 얻은 자가 몇 명뿐이니 겨우 Только 8명이다. 노아 немногие, 식구뿐이다 то 그 есть 말이에요. 8 только душ из семьи Ноя спаслись от воды. 그래서 Поэтому 물은 예수 그리스도의 부활하심으로 말미암아 이제 너희를 부활하는 편이 곧 그것이 세례다 그 말이에요. но как раз вода есть подобно всему образу крещения. 홍수의 그 물이 세례의 그림자였다 그 То 말이거든요. есть вода вот этого потопа и была прообразом. 그래서 방주에 들어가고 그 다음에 홍수를 통과하고 구원받고 세례받고 그 말입니다. То есть получается, они вошли в этот ковчег, прошли через воды, получили спасение. 이해되셨습니까? Понятно, да?
두 가지가 있습니다. То есть, 구약 значит, два вида 성경에. крещений, запомните. 자, 그러면 이렇게 이해를 했으면 Хорошо, если вы так поняли, 우리가 이제 연결된 거를 좀 연결된 то, 성경 что 구절을 좀 이해할 필요가 있어요. взаимосвязано, мы должны понять вот эти стихи. 자, с этим. 히브리서 6장 Евреям 6 глава, 1, 2절입니다. 1-2 стихи. Евреям 6 глава, 1-2 стихи. 일, 2절 같이 한번 Читаем. 읽어봅시다. «Посему, оставив начатки учения Христова, поспешим к совершенству и не станем снова полагать основания обращению от мертвых дел и вере в Бога, учение о крещениях, о возложении рук, о воскресении мертвых и о суде вечном». 자, 여기 핵심은 이런 거예요. То есть суть в чем? 그리스도의 도의 초보를 버리라 그랬잖아요. Оставив начатки учения 그럼 Христова. 초보가 뭐예요? Что означает начатки? 1장부터 5장까지 언급한 Вот то, что написано с 1 по 5 главы, 구약의 там 모형적인 것들을 얘기하는 거예요. 구약 упоминается 성경의 모형들. ветхозаветные прообразы упоминаются. 예를 들어서 우리가 지금 침례와 관련돼서 Например, то, что связано сейчас с крещением, мы рассматривали. 노아의 홍수라든가 Ноев потоп, там, 출애굽이라든가 исход из Египта. 이런 것들은 그 Все это было, 그리스도 도의 초보다 모형이다 그 말이에요. это и было как раз начатками учения Христова, да, то есть это были прообразы. 이거 только. 버리고 Нужно все это оставить. 어디가 완전한 데 Да, и 나아가라. куда бежать? Поспешим к 그 совершенству. 완전한 데가 뭐겠어요? А что такое совершенство здесь имеет? Что 예수 그리스도예요. Иисус Христос и есть 전부 совершенство. 다 예수 그리스도를 설명하는 То есть все 것들이니까. это указывает, объясняет об Иисусе Христе. 그러니까 구약의 모형들 버리고 참 것인 예수 그리스도를 믿어야지만 구원받는다 그 얘기입니다. То есть 지금 이게. имеется в виду, что нужно оставить все прообразы вот этого ветхозаветные, да, нужно идти к совершенству, к Иисусу Христу, и только через Него, веруем в Него, получаем 근데 спасение. 그리스도 도 초보 속에는 뭐가 А 있느냐? что же есть в этих начатках учения 거기서 Христова? 가르쳤던 게 뭐냐 그 말이에요. Что же там, что они наставляли на что? 1절에 В 보면은 первом стихе, 죽은 행실을 회개한다. чтобы не ставим снова полагать основания обращения от 이건 мертвых 구약에서 дел. 가르쳤던 거예요. То есть вот как раз чему учили в Ветхом Завете. 신약에도 да? 있어요. И в Ветхом Завете, Новом Завете 이건 есть. 털을 다시 닦을 필요가 Что 없잖아요. не надо уже снова полагать основания, да, 그다음에 обращаясь к 죽은 ним. 자의 부활, А затем воскресение о мертвых, 영원한 심판. и о суде вечном. 이건 구약 시대부터 얘기했던 То 것들이니까 есть вот эти учения, о них упоминались еще в ветхозаветное время. 이거는 여전히 보존하라는 То 거예요. есть все так же мы должны все это сохранить. 근데 Вот 여기 что имеется в виду. 2절에 И 보면은요. вот во втором стихе 세례들과 о 그랬죠. крещениях, да, учение о крещениях, 세례들. о крещении Ях. 왜 이렇게 들이라고 돼 Почему 있어요? написано о крещении Ях? 에베소서에 Послание к Ефесянам, 교회도 하나고 и церковь одна, 성령도 и 하나고 дух один, 세례도 하나고 и крещение одно. 세례 하나라 А там 그랬거든요. написано одно 근데 крещение. 왜 여기 А почему 세례들이냐고요? тут написано во множественном числе? 많은 사람들이 이걸 설명을 못 해요. Потому что многие не могут объяснить это. 왜 여기가 세례들입니까? Почему здесь о крещениях? 이거는 그리스도 도 초보 모형에 속하는 것들을 얘기하는 Как 거예요. раз все это относится к начаткам учения, к прообразам. 그럼 세례들이니까 뭘 И поэтому, 얘기하겠어요? если о крещениях, о чем здесь идет речь? 홍해바다 통과한 거다고 노아의 что 홍수를 прошли. 통과한 걸 얘기하는 거예요 지금. Через вот, как его, Красное море и вот Ной потоп. 두 개잖아요. 두 Вот 개. эти два крещения, 세례 да, мы знаем. 그러니까 크리스천이야 이렇게 복수로 돼 Вот 있는 поэтому в 거예요. множестве написано крещение Ях. 이해되셨어요? Понятно, да? 이해되셨습니까? Понятно или нет? 이렇게 보지 않으면은 이거 해석이 안 돼요. Иначе мы не сможем объяснить, да, пояснить это. То есть нужно вот так, нужно 근데 смотреть. на эти вещи. 이렇게 설명하는 주석책을 만날 수가 없어요. Но, к сожалению, невозможно найти вот комментарии, пояснения, которые вот так объясняли, да? 없어요. Нет их. Правда нет? 없습니다. Точно нет. 그래서 우리처럼 제가 얘기한 것처럼 이해를 해야 맞는 Поэтому вот 거예요. правильно, если вот так понимать, как я вам сейчас говорил. 이해되셨죠? Понятно, да? 자, 침례에 대한 Поэтому о 중요한 крещениях все же вы должны 뭐 четко 이게 이제 знать. 뭐
근본적으로 뭐 아주 중요한 건 아니지만 Конечно, если знать, в основе своей это не является очень так важным, 그렇지만은 Это 명확하게 성경을 이해할 필요가 но нужно 있죠. все же, мы хотим же правильно понимать, четко понимать 자, 그럼 Библию. 이제 출애굽한 다음에 После исхода, 무슨 일이 что 있었을까요? произошло дальше? 출애굽을 했어요. Вышли из Египта. 그러면 출애굽기 15장에 И 보면은 когда мы читаем исход 15 главу, 이스라엘 사람들이 기뻐서 감사에 찬양하는 거 там 나오잖아요. написано, как израильтяне от радости восхваляли Господа, пели Ему, 양의 피로 구속을 что 받고 получили искупление благодаря крови Агнца. 홍해바다 탈출한 것에 대해서 Да. 감사의 찬양이 И 나와요. что они прошли через Красное море, они так благодарили, пели. 출애굽기 15장 15 глава исхода. 십오 장 1절 보시면은요. Первый стих. 모세와 이스라엘 자손이 이 노래로 여호와께 노래했다 그랬죠. Написано, что это торжественная песня Моисея и Мариам, то есть дети Израиля поют Господу. 내가 여호와를 찬송하리로다. Пою Господу. 그리고 출애굽 사건을 쭉 얘기하고 И потом 있어요. далее объясняет. Говорится о событии, связанных с исходом. 자, 구원을 받으면 똑같아요. То же самое, когда получаем спасение, 한 사람이 구원을 받으면 вот один получает спасение, 그 다음에 어떻게 되죠? а затем 여러분 что? 구원받고 뭐 했어요? Вот после получения спасения вы что делали? 이스라엘하고 똑같아요. Тоже как Израиль. 구원에 대한 Вы 감사가 должны, у 있잖아요. вас появляется благодарность за спасение, да? 구원에 대한 기쁨이 И 있잖아요. радость от того, что получил спасение. 뭐 찬송가 저는 그때 하나도 몰랐으니까 Вот я в то время не знал гимна, ни одного гимна не знал. 노래는 못 불렀어요. Петь-то не смог петь. 근데 No. 사람들이 찬양하는 거 들으면 이해가 쏙쏙 Но 되더라고요. когда я слышал текст, о чем люди поют, да, я все понимал, о чем они поют. 이게 마음에 와 닿는 거예요, И это так 가사들이. меня трогало, вот и 찬송가 тексты. 자체가 구원받은 사람들의 간증이거든요. Ведь сами гимны, да, это исповеди, да, спасенных людей, свидетельства их. 그러니까 찬송가 가사 이렇게 보면은 내 마음하고 같은 거예요, Поэтому, 이게. читая тексты гимнов, понимаем, насколько это совпадает с настроем моего сердца. 어찌됐든 정도의 차이는 있지만 구원의 기쁨이 있는 거고. Конечно, отличается по степени, но все равно у всех должна быть радость от 그다음에 получения 어떤 спасения. 생각 올라와요? Еще потом какие мысли приходят? 뭐 찬송은 안 불렀어도 Даже если ты не пел гимны, 이제 좀 думаешь, 이게 내 성경을 좀 자세히 봐야 ну, 되겠구나. надо все же мне получше знать Библию, 이제 изучать. 하나님 뜻대로 내가 Да. 살아야 되겠구나. Потому что мне же надо жить по воле 이 Божьей. 마음 올라오잖아요. Желание появляется, да, такое? 안 올라오시던가요? Или у вас не было этого желания? 혹은 다른 생각 Либо другие 올라오시던가요? мысли какие-то возникали. 그건 천국 가게 됐으니까 이제 진짜 어, 막 слава 마음대로 Богу. 살아도 되겠네. Царство 이런 생각 막 Небесное уже 올라오던가요? обеспечено, буду жить как попало. Вот такие мысли были. Главное, обеспечен. Царство 너무 Небесное. 기쁘니까 술 한잔 해야지 그래요? Либо от радости даже выпить, отметить. 그래요? Было такое. Не было, пастор, такого. 아니 그런 사람이 있어요. Да, хотя есть такие люди, Молодцы. оказывается. Вы просто не знаете. 나중에는 А 부끄러워하더라고요. потом они свидетельствуют, как им было 너무 기뻐서 стыдно. 술 한잔 해야 Просто 되는데 от радости огромной они выпили, говорят. 진짜 있었어요, 진짜. Вот реально есть такие. 아주 드물지만 Крайне редко, 그냥 конечно. 보편적으로 그게 Ну, 아니잖아요. конечно, как правило, люди так 적어도 По крайней 내가 мере, 하나님 뜻대로 살아야 되겠다 이런 желание. 생각이 올라오는 게 все равно это 맞지요. правильно, возникает желание. Все 그러니까 теперь по воле Божьей. 이스라엘이 행했던 이게 뭐냐면 И 구원받은 поэтому- 사람들에게 나타나는 것들이에요. Вот то, что израильтяне поступили после спасения, исхода, да, вот это должно проявляться у спасенных людей. 이거 첫 번째고요. Это, во-первых. 자, 그다음에 두 번째 아는 사실이 있어요. И, во-вторых, вот этот факт какой. 이제 여기서 믿음의 진실함이 드러나요. Вот здесь проявляется истинность вашей веры. 이제 내가 진짜 구원받았느냐 그렇지 않느냐. Вот действительно я получил спасение 자, или 보세요. нет. Смотрите, 애굽에 있었어요. были в Египте 6월절 양의 피를 경험하고 исп- 구원을 받았어요. пережили вот 출애굽했어요. эту кровь пасхального акция, прошли через Красное море, 홍해 바다를 통과했죠. то 침례를 есть вышли из 받았어요. Египта, прошли через Красное море, то есть получили крещение, 기쁨이 있었고 была радость, 찬송이 있었고. пели они. 그 다음에 어떻게 돼요? А затем что было?
그 다음에 하나님이 어디로 끌고 Куда их Бог повел их потом? 홍해바다 통과하면 광야의 Да. 시작이에요. 광야. После Красного моря начинается жизнь в пустыне. 그러니까 Поэтому 출애굽한 다음에 после исхода 아, 광야가 있구나 이걸 아는 거예요. они 광야. узнали, что, оказывается, есть пустыня. 그때 광야가 살만한 곳입니까? Но это место, где может жить человеку, как вы думаете, пустыня. 기쁨은 있는데 Радость еще осталась, 광야예요. а тут пустыня. 아침 저녁으로 춥고 Утром и вечером холодно, 낮에는 덥고 днем жара, зной. 그죠? Так ведь? 정갈이 있고 Скорпионы тут, 뒤에서는 아말렉이 쫓아오고 амаликитяне гонятся за ними. 먹을 것도 없고 Кушать нечего 마실 것도 нормально, 없고. воды нет. 사실 이 과정 거치는 거예요. На самом 그리스도인은. деле и христиане проходят через этот процесс. 그래서 광야라는 걸 안다 그 말은 Поэтому знать о пустыне что означает? 불뱀과 전갈이 있고요. Что есть 물리면 змеи, 죽습니다. есть скорпионы, которые если укусят, ты умрешь. 전갈에 물리는 것이 굉장히 Говорят, 고통스럽다고 очень 해요. мучительно, когда кусают тебя скорпионы. 양식과 물이 없어요. Когда нет еды, нет 그 питья. 아말렉 군대가 있어요. Амалик гонится. 결국은 이 광야는 итоге 아무것도 없는 Ничего нет, 것이니까 получается, в пустыне, да? 뭘 배워야 То 돼요? есть чему мы должны научиться? тогда? 하나님의 도움을 입고 계속 도움을 입고 사는 법을 배우는 거예요. То есть они учились тому, как жить постоянно, получая помощь от Бога только. 이제 И теперь, 불과 구름 기둥으로 인도하시고 когда Бог вел их, да, с помощью столпа огненного и облачного, 만나를 먹어야 돼요. и они должны были питаться манной. 그 다음에 반석을 쳐서 나온 물을 먹어야 Поэтому 돼요. пить воду от скалы. 이스라엘 사람들 심정 조금 제가 이해가 돼요. Но, честно говоря, я понимаю вот душу и сердце израильтян в то время. 40년 동안 만나만 Да, 먹는 40 거 안 лет 쉬웠을 것 같아요. есть только манну, это ж нелегко было. 뭔가 새로운 Да. 거 맛있는 거 Что-то 없나 뭐 이런 внутреннее. 생각 들 수 있겠죠. Наверняка они всегда думали о том, может быть, что-то новенькое, повкуснее 자, будет есть 그래서 пища. 여전히 사단의 유혹과 시험이 있고 Все так же вот и сатана 전갈이 있고 искушал, испытывал их, это ведь, 이제 когда скорпионы. 육신적인 양식도 없고 물이 И 없어요. когда нет физической пищи, воды нет, 이제 사람이 и тогда человек 빵으로만 사는 것이 아니라 не хлебом только единым 하나님의 жив человек, 말씀으로 산다는 것을 배우는 거예요. но Словом 광야에서. Божьим, да, он живет, вот этому они учились в пустыне. 아말렉 족속이 뒤따라와요. И когда преследовали их амаликитяне, 아말렉은요. а Амалик, 쭉 조상을 따라가면은 если посмотреть их родословие как-то, 에돔의 откуда? 자손이에요. 에돔. это потомки Эдома. 에돔은 육신의 그림자예요. А 육신의 Эдом 그림자. это прообраз плоти нашей, да? 그러니까 자기 육신의 생각과 계속 싸우는 자기 И когда 정욕과도 идет, 싸우는 без 거예요. конца идет борьба с твоим внутренним вот этим вожделенным желанием, с 이제 плотью твоей 자기 борьба. 힘으로 살 수 없다는 것을 알아요. И человек приходит к выводу, что он не может жить, полагаясь только на свои силы. 이것이 이 이- 광야가 어디냐? То есть пустыня это где? 교회를 얘기하는 겁니다. Речь идет о церкви, да? 사도행전 7장에 Деяние 7 главе 광야 교회라고 돼 있어요. написано, что это собрание или церковь 이제 пустыни. 공동체 안에서 사는 법을 이제 새로운 공동체 안에서 사는 법을 익혀 나가야 되는 То есть они 거예요. должны были уже научиться, да, жить привычной жизнью, как жить в сообществе людей, в общине. 여러분 공동체로 살아가도록 하나님이 정하셨습니다. Это Бог так определил, чтобы мы жили уже в сообществе людей, да, ну, коммуна там, 그러니까 община. 교회를 떠난다? И вот когда человек оставляет церковь, 그건 하나님을 떠난다예요. это означает, что он оставляет Бога тогда. 그 교회가 뭐예요? А ведь церковь это что означает? 거듭난 사람들의 Это 무리예요. собрание рожденных свыше людей. 거듭난 사람들의 구별된 무리입니다. Отделенных рожденных свыше людей собрание. 세상에 살지만 세상에 속하진 않았어요. Хотя мы живем в этом мире, но не принадлежим этому миру. 세상이 예수님을 미워했어요. Этот мир ненавидел Иисуса Христа. 예수 쫓는 우리도 미워해요. Поэтому мир не любит и нас, поскольку мы следуем за Христом. 그러니까 비난받을 것이고 Поэтому будем готовы на то, что будут насмехаться, 반대를 받을 것이고 противиться нам, 핍박도 있을 и даже 것이고 гонения 여러 могут 가지 быть. 불이익도 있을 То есть 거예요. разные, всякие невыгодные для нас моменты. 그리스도인이라는 이유 때문에 От того, что мы только христиане. 그런 것들을 하나님이 허락하신 Но 거예요. Бог все 허락. это допускает. 왜? Для чего? 그런 것들을 통해서 Чтобы через все это 더욱더 예수 네. 그리스도를 닮도록 하기 еще 위해서 больше походили на Иисуса Христа. 구원으로 끝나는 게 아니에요. Только поэтому спасением не заканчивается. 하나님의 백성으로 이 땅에서 하나님의
백성으로 사는 법을 익히는 거예요. То есть тем самым мы усваиваем, как нужно жить на этой земле, будучи Божьим народом. 신명기 8장 한번 봅시다. Второзаконие, 8 глава, посмотрим. Второзаконие, глава 8. 신명기 8장 198 страница. 여기 1절부터 10절까지인데요. 우리 막심 형제가 좀 읽어해 С 주세요. 1 по 10 стихи. Максим, брат, читает, а мы за ним. С 1 по 10. заповеди, которые я заповедую вам сегодня, старайтесь исполнять, дабы вы были живы и размножились, и пошли, завладели землей, которую святую обещал Господь отцам вашим. И помни весь путь, которым вел тебя Господь Бог твой в пустыне вот уже 40 лет, чтобы смирить тебя, чтобы испытать тебя и узнать, что в сердце твоем, будешь ли хранить заповеди Его или нет. Он смирял тебя, томил тебя голодом и питал тебя манной, которую не знал ты и не знали отцы твои, дабы показать тебе, что не одним хлебом живет человек, но всяким словом, исходящим из уст Господа, живет человек. Одежда твоя не ветшала на тебе, и нога твоя не пухла уже 40 лет. И знай в сердце твоем, что Господь Бог твой учит тебя, как человек учит сына своего. Итак, храни заповеди Господа Бога твоего, ходи путями Его и боясь Его. Ибо Господь Бог твой ведет тебя в землю добрую, и землю, где потоки вод, источники и озера, воды долин и гор. Землю, где пшеница, ячмень, виноградные лозы, смоквенницы и гранатовые деревья, землю масличные деревья и мед. Землю, которую без скудости будешь есть хлеб твой, и ни в чем не будешь иметь недостатка. В землю, в которой камни железа, и из гор, в которой будешь высекать медь. И когда будешь есть и насыщаться, тогда благословляй Господа Бога твоего за добрую землю, которую Он дал тебе. 자, 여기서 중요한 교훈이 То есть важное наставление 거기 2절에 во 있습니다. втором стихе. 네 하나님 여호와께서 И помни 이 40년 동안에 너로 광야의 길을 걷게 하신 것을 기억하라. весь путь, которым вел тебя Господь Бог твой по пустыне вот уже 40 лет. 기억하라. Помни. 이거 동그라미다. 기억하라. Обведите слово кружком, да? Слово помни. 여러분, 홍해 통과하면 광야예요. 광야. Вот смотрите, они прошли через Красное море и оказались в пустыне. 계속 광야가 아니고 일정한 기간이에요. И в пустыне не навеки, а вот определенный срок, период. 이걸 왜 기억해야 Почему 되느냐? нужно помнить этот путь? 내가 신앙생활을 하면서 Когда я живу духовной жизнью, 여러 가지 크고 작은 문제를 만나게 я 될 거예요. встречаюсь со всякими проблемами, большими или малыми. 그 내가 지금 만난 이게 뭐지? Хорошо, тогда я думаю, с чем я сейчас столкнулся? 애굽에서 가나안까지를 모르면은요 Если мы не будем пути от Египта до Ханаана, 당황합니다. мы растеряемся. 해결책을 못 Мы не 찾습니다. сможем найти способ решения. 왜 우리 신앙생활은요 Почему? Потому что наша духовная жизнь, 애굽에서 가나안까지 그 어느 지점에 있단 то 말이에요. есть она, представляете, вот этот путь от Египта до Ханаана, да, и мы на каком-то периоде сейчас. 그러니까 그 지점을 поэтому 얼른 찾아서 내가 И нужно 어떻게 быстро понять, что 해야 за 되는가를 период, 금방 답을 얻을 수가 и 있어요. как мы должны сейчас поступить, да, мы должны тут же найти ответ. 성경 전체를 이해하는데도 필요하고 Это 신앙생활에도 нужно. 필수적인 거예요. Поэтому 이게. для понимания всей Библии является крайне необходимо для нашей духовной жизни. 자, 그 중에 첫 И 번째 первое, значит, что мы должны знать. 왜 광야 40년 그 40년 광야의 길을 걷게 하셨느냐? Почему Бог допустил, чтобы они шли по этой пустыне, 40 лет жили там? 답이 뭐예요? Где ответ? Чтобы вот дальше. 7절에 있어요. В 7 стихе там, 아름다운 땅에 이르게 한다. чтобы он привел нас в землю добрую, прекрасную. 아름다운 땅이 뭐예요? А добрая земля, что это? 목적지 가나안이에요. Это 천국의 конечная цель. 그림자예요. Это прообраз Царства Небесного, Ханаанская земля. 그러니까 천국에 들어가려면 И чтобы войти в Царство Небесное, 광야 40년을 ты 거쳐서 가는 должен 거예요. непременно пройти этот 40-летний путь по пустыне. 그러니까 그리스도인의 삶은 Поэтому наша жизнь в итоге христиан, 처음부터 마음을 굳게 먹고 가야 되는 с 거예요. самого начала мы должны твердо решиться, что у тебя будет этот путь и идти. 누구든지 내 제자가 되려면 비용을 계산하라 그래. И 비용을 поэтому 계산하라. Иисус уже сказал, кто хочет стать моим учеником, должен рассчитать, Ай, смету 이 составить, 탑을 세우려면 чтобы вот башню
башню построить? 내가 가진 돈만으로 сколько у меня 이거를 денег? 세울 수 있겠느냐 그 Могу 말이에요. ли я поставить? 계산해봐라 그 말이에요. Рассчитай все, построить башню. 적군이 2만이 쳐들어왔어요. Если, допустим, 20 тысяч этих врагов 우리 сейчас, 1만으로 이 적군을 싸워서 이길 수 있겠느냐 계산해봐라 그 말이에요. посчитайте, смогу ли я сейчас, имея войско в количестве 10 тысяч, да, вот, победить 그리스도인들이 их? 비용을 계산을 안 하는 И 거예요. вот, к сожалению, христиане вот почему-то не берут в 그 расчет 비용에 어떤 게 расходы какие-то. 들어가요? Вот какие расходы могут быть? 부모, 형제, Это сюда 부모, входят, 형제. мы включаем братьев, сестер, родителей. 부모님과도 이별해야 될 때도 있어요. 분리되어야 될 때도 Что 있는 имеете в виду? 거예요. Что будет время, когда вам придется расстаться 형제 навечно, 간의 с 우위도 родителями. 버려야 될 때가 있는 И 거고 когда и с братьями, и сестрами также приходится иногда вот эти дружеские какие-то отношения тоже. 그다음에 자기 목숨까지도 버릴 각오라고 И нужно 그랬잖아요. быть готовым даже жизнь свою отдать. Вот, то такие 그러니까 готовности. 비용 должны 계산을 быть. 안 Но 하니까 поскольку мы все это не берем в расчет, 어려움이 да, 생기면 как наступает какая-то трудность, 다스비다냐가 생기는 거예요. сразу расстаемся и говорим до свидания. 비용을 계산해 본 적이 없는 거예요. Никогда ты не рассчитывал 그러니까 вот это. 예수를 믿는다, 예수를 따라간다는 것에 드는 비용이 무엇인지를 전혀 생각을 안 하니까 То есть абсолютно не думай, да что означает для тебя вера в Иисуса, следовать за Ним, мы ничего не берем в расчет при этом. 작은 고통에도 И поэтому, когда маленькая какая-то 견디지를 спор, 못하는 거예요. все, мы уже не 자, выдерживаем, 여기 да? 성경에 А вот в Библии, 예수님 따라갔던 사람들, те, кто следовали за Христом, 고난 없는 사람이 있습니까? вот были среди них те, которые без всяких трудностей жили. 없어요. Нет таких 예외가 людей. 없어요. Нет исключений из них. 광야기 때문에 그래요. Почему? 광야. Потому что они жили в пустыне 그래서 тоже. 광야에서 어떤 일이 있었는가를 자세히 살펴보면 И когда внимательно мы узнаем, да, допустим, что происходило в пустыне у них, 이것이 내가 주님 ты понимаешь, 만나는 순간까지 내게 어떤 일들이 벌어질 수 있다는 걸 알 수 있잖아요. знать, да, что это нормально, то, что в твоей жизни происходит, что будет в твоей жизни происходить до встречи с Господом. 알게 되는 거예요. Ты будешь знать об этом. 애굽에서 가나안까지를 알면 Если ты будешь знать, через что прошли израильтяне от Египта до Ханаана. 여기 보시면은요. 첫 번째가요. И, во-первых, здесь, 2절에 смотрите, 보면은 во втором стихе 8 главы 이는 Второзакония, 너를 낮추시며 чтобы смирить тебя. 자, 구원을 받았는데 Вот получил спасение, да? 구원 받아도 우리는 교만해요. Все равно после получения спасения человек бывает высокомерным. 자기 생각대로 살아왔기 때문에 Поскольку привык жить до сих пор, да, по своим мыслям, 하나님 뜻대로 사는데 익숙하지가 он 않아요. не привык еще жить по воле Божией. 그래서 자기를 낮추시는 작업을 하는 거예요. 어려움을 통해서 이런 И 것들을 поэтому Бог какую работу 만들어가는 проводит? 거예요. Через эти трудности, чтобы ты научился смирять себя. 그리고 하나님은 우리 마음이 어떠한가 보시려고 И 해요. Бог хочет испытать сердце наше. 그 명령을 Да. 지키는지 아니 будем ли 지키는지 мы 알고 싶으신 거예요. хранить заповеди Его или нет, Бог хочет об этом узнать. 어려움 없어도 다 아셔요. Даже если 우리에게 어려움이 없다고 하더라도 우리 마음이 어떻다는 걸 하나님이 다 Даже если у нас не 아시는데 будут какие-то трудности, Бог все знает, что у нас на сердце. 신앙생활은 지식이 아니고 이론이 아니고 Поэтому мы говорим, что духовная жизнь – это не знание, не теории, 실질적인 это 생활이에요. на практике жизни. 일상생활 속에서 실제로 Да. 벌어지는 일이에요. 경험이에요. Это все, что происходит в нашей ежедневной жизни. Да? Вот это мы накапливаем опыт житейский. 그래서 그때 우리가 일을 만날 때마다 혹은 일상생활 속에서 우리 마음 분명하게 하나님이 보시는 И 겁니다. поэтому Бог внимательно смотрит, испытывает наше сердце, как мы справляемся с каким-то событием в нашей жизни. 그래서 하여튼 우리를 겸손케 하시고 И так Он смиряет нас, 만나를 먹이셨어요. питает манной. 이제는 달라요. Все, теперь мы уже отличаемся. 애굽에서는 뭐 먹었어요? То есть в Египте они чем питались? 고기도 있고 파도 있고 Мясо 부추도 было, и 있다고 лук был, да, 불평하잖아요. и чеснок был. Они же жаловались потом. что 근데 вот всё 진짜 это 필요한 거는 Ну, 육신의 음식이 아니었어요. по-настоящему они нуждались не в физической пище, 만나. а в манне. 하늘에서 내려오는 니베스나이. 떡. 아니, 하늘에서 내려오는 만나. Именно небесной манной. 하나님의 말씀이에요. Манне 하나님의 말씀. нуждались, это Слово Божье. 이제부터는 하나님의 말씀을 따라서 사는 법을 배우는 Теперь 거예요. они учились, как жить по Слову Божьему. 근데 우리가 얼마나 하나님 말씀대로 사는데 더뎌요. Но насколько мы бываем медленны, да, чтобы жить по Слову Божьему. 그러니까 안 자라죠.
Поэтому мы не 그러니까 растем, 신앙의 능력이 안 и 나타나죠. не проявляется сила духовной жизни. 만나를 먹고 사는 거 배워야 돼요. Нужно учиться, как жить, питаясь 근데 манной. 만나 먹으려면 어떻게 해야 돼요? А чтобы питаться манной, что нужно делать? 아침에 일찍 Надо рано 일어나서 утром вставать, да? 해 뜨기 전에 До восхода солнца даже. 만나를 모아야 돼요. Собрать эту манну. 모아가지고 이렇게 입에다 털어넣는 게 Не 아니에요. просто открыли рот и закидали в рот. Нет. 어떻게 해요? Что нужно? Готовить. 빻아가지고 Нужно сначала вот так 음식을 вот 만들어요. его в ступе растолочь, 그렇게 해서 приготовить 먹는 пищу 거예요. и вот так 이게 питаемся. 뭘 얘기할까요? Это о чем говорит? 하나님의 말씀을 Что Слово 듣고 Божие мы услышали, 이거를 묵상하고 размышляем над 내 ним 삶 속에 실제로 실천하고 и в своей жизни это притворяем на практике. 이거 얘기하는 Вот об 거예요. этом идет речь. 그냥 말씀을 듣는다고 해서 신앙생활이 저절로 되는 게 아니에요. Это не значит, что ты слушаешь Слово Божие и само собой будешь жить духовной жизнью. 성경을 읽고 말씀을 듣고 이 말은 만나를 모았다 그 말이에요. 만나를 모았다. Слушали Слово Божие, да, и размышляли, это означает, они собирали эту манну. 이걸 가지고 И вот теперь с этой 지금 манной 현재 내 삶 속에서 나는 이거를 어떻게 이 말씀대로 살아갈 것인가 순종하면서 теперь как я, живя в этой жизни духовной, да, как я буду жить, конкретно проявляя 방법을 послушание 찾고 Слову Божьему, нахожу способы свои 실천하고 и притворяю на деле. 누가요? Кто это делает? 내가요. Уже 내가. я это делаю сам. 성경을 읽는다는 말은 그런 말이에요. Вот что означает читать Библию. 이해되셨죠? Понятно, да? 성경을 읽는다면 Если читаем Библию, 그 말씀이 내 손과 발로 실행이 되는 거예요. теперь эти слова должны 거기까지가 성경 읽기예요. претворяться с помощью моих рук и ног. Да? Вот это означает как раз ты читаешь Библию. 성경을 많이 하는 건 좋지만 Хорошо, конечно, когда человек хорошо знает Библию, много знает из Библии. 그대로 살지 않는다면 Но если он 무슨 не 소용이 живет по 있냐는 этому 말이에요. слову, смысл. 그래서 신앙생활 대부분이요. И большинство, да, вот как живут духовной жизнью. 하나님의 입에서 나오는 말씀으로 사는 것을 알고 배우는 거예요. То есть он знает, да, что он теперь живет всяким словом, исходящим из уст Господа, учится этому, как жить, и живет. 우리 인생은 매우 짧습니다. Какая у нас короткая жизнь человеческая? 어떤 사람이 이런 제목의 책을 썼어요. Кто-то так, такой озаглавил так. 아들아, Сын мой, 인생은 머뭇거리기에는 너무 짧다. человеческая жизнь слишком коротка, чтобы ты вот так вот что-то там, ну, могут да, это означает. 이럴까 저럴까 Ну, как 고민하는. бы ты сомневался в чем-то, колебался. То 그게 есть ты 중요한 на 게 это 아니고 не трать время. 실제로 삶 속에서 경험되어야 돼요. 하나님의 То 말씀이. есть если ты знаешь Слово Божие, ты реально это испытывай в жизни своей, на практике. 파브르 곤충학자 파브르 아세요? 파브르. Вы знаете 파브르 곤충 연구하는 학자. Вот есть такой, кто исследует насекомых, как их называют, энтомологи, да, или как их называют? 파브르 박사가 И вот профессор по энтомологии, 나는 벌레들을 가만히 관찰을 했어요. он говорит, что внимательно наблюдал за вот этими червями. Да. 근데 중요한 사실 한 가지를 알았어요. И он узнал об очень важном факте. 아무 목적도 없이 막 나는 그 벌레들을 뒤따라서 다른 벌레들이 다 따라서 움직이는 거예요. Вот в зависимости от того, как одно насекомое будет двигаться, другие насекомые, глядя на него, будут двигаться. 방향도 목적지도 없어요. Вот кажется, нет ни одного направления, нет 그냥 конечной 따라서 цели. 돌아가는 Да? 거예요. Просто они следуют за этим насекомым и двигаются. 날벌레들이 막 돌고 있는데 И вот эти летучие какие-то насекомые, да, летающие, они вот находятся в хаотичном движении. 그 아래에다가 먹을 것을 이렇게 갖다 И 놨어요. вот под ними, под этой стаей, да, поставили еду. 벌레들이 어떤 반응을 И вот эти 보이냐면 насекомые какую реакцию при этом 이거 показывают. 보지도 않아요. То есть они не смотрят даже на это. 계속 돌고만 있어요. Они все так же кружатся. 거의 한 7일 동안 이렇게 돌아요. В течение 7 дней вот так вот кружатся хаотично, кажется. 7일 뒤에 어떻게 И 됐을까요? через 7 дней что с ними стало, как вы думаете? 굶어 죽죠. Они от голода умерли. 하나씩 Погибли. 떨어지기 시작하면서 По одной, 죽어가는 два 거예요. стали падать на землю и погибать. 음식이 없어서 죽은 것이 아니잖아요. То есть они же погибли не от того, что не было пищи. 방향도 목적도 모르면서 Они просто не знали ни цели, ни направления. 인도하는 벌레가 이렇게 도니까 자기들도 И когда 똑같이 вот 도는 лидер 거예요. их, да, вожак, вот насекомый двигался, они только следовали автоматически за ним. 참
우습고 어리석은 Конечно, 얘기잖아요. это очень глупо, да, как они поступили, очень и смех и грех. 하나님을 믿는 자들도 그렇습니다. К сожалению, вот так и верующие в 비슷해요. Бога люди поступают похоже. 자, 그래서 광야가 있다. Поэтому то, что есть пустыня, 광야가 있는 분명한 이유가 있다는 и есть 거예요. причина, для чего Бог допускает пустыню, 그래서 явно, да, мы знаем. 여기 신명기 8장 1절부터 Вообще, 8 глава Второзакония с 1 стиха 10절까지 по 10 조금 집에 가서 стихи. 읽고 묵상을 Желаю 해보세요. вам перечитывать иногда 우리를 дома, 구원하시고 어떻게 поразмышлять. 살기를 원하시는가 분명한 이유가 있어요. Вы четко узнаете, да, вот для чего Бог спас нас, чтобы мы как жили потом. Ну, явно Да. причина есть у Бога. 몇 명이죠? 출애굽한 사람들이 장정만 Сколько человек вышли из Египта, только взрослых, это было, 장정만 몇 명입니까? сколько человек, 600 тысяч, да? Или сколько вышло из Египта? 장정만 60만. Только мужеского пола 600 человек. 그러면 60만이 Если 600 тысяч, 가정을 이루었다고 치면은 представьте, что у них были семьи свои. 한 가족 4인이라고 쳤을 때 Ну, вот 4 человека, представим, минимум в одной семье. 최소한 240만, 50만 Если 2 정도. миллиона, где-то 400 тысяч человек или 500 человек. 어마어마한 사람들이 구원을 2,5 받았잖아요. миллиона, да? 출애굽했잖아요. Получается, огромное количество людей вышли из Египта, получили спасение. 이거는 그야말로 육체의 구원이에요. 육체의 Ну, 구원. это, так сказать, такое физическое спасение, да? 어찌됐든 몸으로 То 살아나왔잖아요. есть уже выжили, они вышли. 그 중에 진짜 하나님의 자녀는 몇이나 돼요? А как вы думаете, среди них, да, по-настоящему дети Божьи, сколько их было? 우리 시대에 настоящие 교회 дети. 가면은 Если в наше 하나님 время 믿는 сравнить 사람 가득해요. церковью, да, вот, и сколько верующих в Бога людей? 아마 뭐저 Наверное, 프라바슬라비에까지 다 включая 하면은 즉 굉장히 많은 숫자일 거예요. 우리 огромное количество, 러시아도. да, если даже взять Россию, верующих в Бога. 근데 고린도전서 10장에 이런 말이 Но 있어요. 1 Коринфянам 10 стихе, в 10 главе есть такие слова. 1 5절에 Коринфянам 5절에 보면은 10 главе, 5 стихе, нашем основном тексте. 그러나 Крона요, 그러나 но, имейте в виду вот эту фразу. 만나를 먹고 Ели манну 반석에서 나는 물을 먹었는데 и пили воду от скалы, 그런데 но 하나님이 저희의 다수를 기뻐하지 않았다. не о многих из них благоволил Бог, то есть немногим радовался Бог, 광야에서 멸망했다는 ибо 거예요. они были поражены пустыней, погибли. 내가 하나님을 믿습니다. Вот я говорю, я верую в Бога, 이게 전부가 но 아니에요. это же не все. 믿음은 시험됩니다. Потому что эту веру испытать еще. 삶 свою 속에서 жизнь. 분명하게 Явно 시험됩니다. эта вера должна быть испытана в жизни. 결국은 이 240만 중에서 В итоге вот среди этих 2,5 миллиона людей, вышедших из Египта, все погибли, получается. 살아남은 사람 누구예요? Кто выжил только? 여호수아와 Это 갈렙이죠. Иисус Навин и Халев. 또 있어요. А еще есть 계수에 들지 아니한 레위인들은 살아남았어요. левиты, которые не ходят в родословие, вот они выжили. 그 다음에 또 살아남은 사람 있죠. А еще кто выжил из них? 광야에서 태어난 Это родившиеся 사람 уже 중에 в пустыне. 20세 이하 Да, 어린이들 которые, молодые, 선악을 да, 구별하지 못하는 до 20 лет, которые не могут различить добро и зло. 세 Маленькие 부류의 еще. 사람만 남았어요. Вот 3 категории людей еще 그러니까 остались живы. 크게는 И если взять в большом масштабе, 60만 중에서는 среди 600 тысяч, 레위인 제외하고 за исключением левитов, 여호수아와 갈렙만 들어갔어요. получается только Иисус Навин и Халев вошли 나머지는 в 뭐예요? Ханаан. Остальные, что с ними стало? 광야에서 다 엎드러졌다. Они все погибли в пустыне. 다른 말로 하면 Другими словами, 그들에게는 для них 신학적으로 거듭난 믿음이 없었다. это означает, если говорить новозаветным языком, не было рождено свыше веры. 어떻게 그걸 알아요? Как можем узнать об этом? 여러 가지 시험을 만날 때에 Вот каждый раз, когда они встречались с разными испытаниями, да, 무너지는 거예요. 하나씩 они 둘씩. просто падали, один за другим падали, не выдержали этих 그들이 испытаний. 하나님을 안 믿어서 죽은 게 아니잖아요. Они же погибли не от того, что не веровали в Бога. 그들은 하나님을 믿었고 Они веровали в Бога, 하나님이 선택한 백성이었고 принадлежали к избранному Божьему народу. 하나님 율법의 가르침을 받았고 Они принимали законы Божьи, 만나를 먹었고 반석에서 나는 물을 питались 마셨어요. манной и пили воду из скалы. Так? 자, 이건 공통이에요. Это было общее для всех. 이스라엘 모두에게 주어진 거죠. Все, что было дано всему Израилю. 그런데 어떤 일이 Но 벌어졌어요? что происходило потом? 근데 왜 죽어요? От чего же погибли тогда?
그들의 삶 속에서 Потому что в их жизни, 그들의 마음이 어떠한지, вот какое было сердце у них, 그들의 신앙이 참으로 어떠한지, вот какая была истинная вера у них, 요거 다 드러났잖아요. вот это же все же проявилось потом. 무서운 얘기입니다. Это 이게. страшные слова на самом деле. 이거 무섭지 않아요? Разве вам не страшно? 그런데 다들 Но все 자기 믿음이 они 자기가 올바로 믿고 있다고 생각해요. упивались своей верой, считали, что они правильно веруют. 우리는 살아있는 동안에 Поэтому пока мы живы, 이 믿음에 대한 시험을 받게 될 겁니다. то есть наша вера тоже будет испытываться. 그래서 끝까지 가는 게 굉장히 поэтому 이게 위대한 거예요. 끝까지 Это 가는 거. великое дело дойти до 우리가 конца. 무슨 위대한 일을 하는 게 아니고 Это не значит, что мы совершаем великие дела какие-то при этом. 구원 얻은 이 믿음을 Просто 끝까지 эту спасенную веру 가져가는 것. мы должны донести до конца. 내가 일상생활 속에서 Вот в обыденной моей жизни, обычной жизни, 말씀의 인도를 받고 말씀의 насколько Слово ведет 말씀 меня, 아래에서 순종하고 살아가느냐, живу ли я, проявляя послушание, да, Слову Божьему, 지속적으로 и насколько это постоянно у меня. 내게 그러한 어떤 영적인 경향, 태도가 Вот 있느냐 есть 그 у меня 말이에요. вот такой духовный, как это, уклон какой-то, вот мои отношения в 그런 духовном 것들이 плане. 삶으로 증명돼야 됩니다. Вот это мы должны в своей жизни доказывать. 증명되지 않은 것 가지고 나 믿음이 있어요. Да. 그런 얘기 할 필요 Не 없어요. доказывая, не проявляя все это, не стоит говорить, что у меня есть вера. 많은 사람들이 믿음, 구원 얻은 믿음 얘기를 하면은요, Вот когда многим людям говоришь о спасенной вере, 예수 그리스도 혹은 복음에 대한 지식을 얘기를 해요. они, да, вы расскажите, они начинают говорить об Иисусе Христе, ну, тут сколько знаний у них об Иисусе там. 그래서 어떻다는 거죠? Ну, а дальше что тогда? 그래서 다른 사람과는 어떤 관계 속에서 무엇을 하며 살아가고 있고, В каких-то взаимоотношениях с другими людьми, что ты делаешь, живешь, 교회 안에서는 а в церкви, 다른 형제 자매들과 함께 무엇을 하고 있는지, чем ты занимаешься вместе с другими братьями и сестрами церкви? 그 보면 알죠. То есть, глядя на это, уже можно 그런 거 сказать, 나타난다 그 말이에요. это все проявляется. Вот что я имею в виду. 여호수아와 갈렙만 들어갔다는 얘기는 굉장히 우리에게 두려움을 주는 Поэтому 얘기고 очень 자신을 грозные 돌아보게 하는 для нас 얘기입니다. слова, мы должны быть очень, значит, осторожны, когда мы слышим, что только Иисус Навин и Халев вошли в 이런 Ханаанскую 이스라엘의 землю. 예를 든 이유는 Вот почему это все произошло с Израилем? 하나님을 잘 믿는다고 생각하는 고린도 교회 성도들 중에 여기에 미치지 못하는 자들이 있었기 А 때문입니다. почему? Потому что именно среди верующей церкви Коринфян, которые очень успокаивались, что у них замечательная вера, вот не были вот такие люди, как Халев Навин. Вот. То есть они вот не достигли этого уровня. 그래서 우리도 이거를 좀 마음에 Поэтому и 깊이 для нас 조금 это 새기고 огромный урок, наставление. 신앙생활을 하면 Вот 좋겠습니다. так мы должны жить духовной жизнью. 자, 그렇게 하시고 다음 제가 이야기를 다 못했는데 Ну, 이어서 конечно, сегодня 하겠습니다. все я не смог сказать. В следующий раз в продолжении будем говорить об этом. 질문 있으신가요? Может быть, вопросы есть. 질문 없으면 식사하시고 Хорошо, тогда после трапезы. 2시쯤 2 часа, да, соберемся? 네, 2시. 기도합시다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь наш. 저희의 믿음을 돌아볼 수 있는 기회를 허락해 Дай нам, Господь, 주시옵소서. возможности почаще заглядывать в свою веру, 올바른 믿음을 가지고 말씀에 순종하는 삶으로 하나님께 영광 돌리도록 은혜 베풀어 дай нам, 주시옵소서. Господь, правильной веры, чтобы жили, соблюдая всегда Слово Твое Божие, и тем самым славили Тебя. 가까이 다가온 전도 집회를 통해서 또 새로운 영혼들 거듭날 수 있는 구원의 은혜도 베풀어 И также дай 주시옵소서. благодать спасения, Господь, на ближайшем библейском семинаре, чтобы хотя бы одна душа получила спасение. 주 예수 그리스도의 Во имя 이름으로 Господа Иисуса 기도드립니다. Христа мы молимся. 아멘. Аминь.